Приветствую всех, кто есть сейчас на стриме вдруг, или тех, кто в записи, когда-то этот стрим будет смотреть, может быть. Возвращаемся. Сегодня мы опять к Ведьмачку. Не забываем его, не забрасываем. Хоть у нас там и полным-полно дел по ассасинам сейчас, как я говорил. И DLC там, и Изгой там, и Black Flag там, и все там. Но Ведьмачок тоже у нас все еще есть в делах. Желание его проходить у меня не пропало все еще, поэтому мы его не забросим ни в коем случае. Так, тут все, тут все. Все работает. Поэтому сегодня сейчас мы опять чуть-чуть тут побегаем, дела сделаем. Потом опять, может, когда-то к нему вернемся. С такими небольшими перерывами. Ну или большими, как получится, но забрасывать точно не будем. Ни в коем случае. Так, я вне стрима опять чуть-чуть тут побегал. Прям чуть-чуть. Реально прям чуть-чуть. В окрестностях Новиграда, где мы в прошлый раз просто мимо прошли и в сам город зашли. Я вот тут еще чуть-чуть в окрестностях кое-что залутал, кое-что нашел. Так, у меня тут что-то зависло. Во, все. Отвисло. А сегодня мы будем делать вот это вот все, что у нас в городе есть. Прям миллионы квестов. Может быть и сюжетку тоже. Какую-то часть там заденем. Вот тут я нашел сразу некоторые доп-квесты, новые встречи. Отметил их. И вот эти все зеленые кружочки, это все нам надо будет делать. Ну, наверное, не прям все-все, но большую часть. А еще тут за пределами Новиграда я вспомнил, что есть некоторые места, которые я хотел тоже бы сделать. Вот, например, вот эти два, как минимум. Так, ну начнем мы, наверное... Нет, Лихо Лесной, это 25 уровень. Во. Заказа Белая Дама мы начнем. Как раз 16 уровень. Идеально для нас. Начнем как раз с заказа, всяких доп-квестов. А насчет сюжетки потом посмотрим, успеем ли мы под конец что-то еще ее задеть или нет. Или прям сегодня стрим полностью по всем вот этим квестам в Новиграде будет проходить. Посмотрим. Плотва. Опять этот невероятный закат. Божественный. Не такой красный, конечно, но тоже очень даже. Красивенький. Недобрый это ведь. Ты это видел? Так, стоп, опять что-то у меня тут дернулось. Такс, такс. И вот такс. Так, один момент. Еще одна проверочка. Здорово, Лехаха. Здорово. Рад тебя видеть. У нас сегодня, как видишь, не ассасин. У нас сегодня ведьмачок. Небольшой перерыв от этих, от ассасинов. То мы прям третью часть замарафонили, как будто. Без перерыва именно ее проходили. Так. Вроде все тут нормально. Вроде. Сейчас еще одну фигню. Удостоверюсь, чтобы точно все было нормально. Не вроде, а прям точно. Ну алло. Чё ты не грузишь?
Ладно. Пусть так будет. Как твои дела, Лёха? Играл ли ты в Ведьмака вообще? Или ты с ним, может быть, даже вдруг не знаком? Так, ладно, как есть, так есть. Ну какой же закат офигенный. И мы опять едем прям в него. Красота. Да норм. Да, играл. За полцены? Вперед, плотва. Это самое прекрасное И как дело тебе? от севера от Фонтера. Наверняка тоже понравился, да? Да у неё вымя, Хотя я буду удивлен, если ты скажешь, что прям не понравилось. Здравствуйте, мастер. Здравствуйте. Я по поводу белой дамы. О, я уж надеяться перестала. Только это мое объявление висит, все выгорело. И все-таки я его разобрал. Но все равно мне нужно знать больше. Так спрашивайте. На поля все равно выходить боязно, того и гляди. Закончишь, как Мирка и его банда. А что за Мирко? Были тут такие четверо. Лодыри и пропойцы. Осушили пару кружек и удумали, что если вместе белую даму отымеют, то она и уберется отсюда. Романтики. Да уж. Только белая дама, видать, их ухаживание отвергла. Так они в поле и лежат. Люди их хоронить боятся. Классная игра. Полностью согласен. Игра легенда прям. Вот я решил ее для канала еще перепройти. А то на канале ее еще не было. И в этот раз уж я перепрохожу уже фиг знает который раз, поэтому я для разнообразия уже заморочился и в этот раз с модами всякими играю. Значит, Что добавляет белая еще дама больше появляется на крутости полях? Да, и всякого нового тут интересного. сразу за хатой. У старой башни. Люди говорят, там она и поселилась. Ну так как? Избавите вы нас от нее. Сперва поговорим о награде. А дама не волк, в лес не убежит. Дама не волк, в лес не убежит. Это ты, Геральт, хорошо сказал. Слишком много. Угу. Но если вы чуточку скинете, может и договоримся. Прям чуточку. Слишком много. Еще чуточку. Ну, пусть так. Угу. Столько я еще смогу вам докинуть. Я этим займусь. И с большим успехом, чем отважный Мирко. Заказ белая дама. Но! Блин, небо теперь тоже красивое, прям красное. О, великий сенсей, здравствуйте. И хорошей вам игры, мистер Фурум. О, великий Гвинтер, о, великий тоже сенсей. И вам тоже здравствуйте. Благодарю за пожелание и вам приятного просмотра. Или, если не будете смотреть, просто Вперед, тоже вам плотва. всего хорошего и удачи. И спасибо, что забежал. Если ты вдруг ненадолго. Ну, скорее всего, ненадолго, потому что вряд ли ты захочешь себе какие-то спойлеры тут смотреть. Если я где-то впереди тебя по каким-то квестам буду. Он что-то увидел перед смертью. Здорово испугался. Хотя я не уверен. Может, уже ты, наоборот, вперед меня куда-то там ушел. Ни следа гниения, а ведь лежит прямо на солнце. Крепкие профессионалы. Кожа бледная, но кровопотери не было. Значит, не вампир. Должно быть 4 тела. Следы
Глубокие и неровные. Кто-то убегал в Следы. панике, не разбирая дороги. Если дама как-то связана с башней, стоит туда заглянуть. Мгм. Следы крови ведут в погреб. Да, я сейчас покушать пойду и на прогулку. Пока что по улице, а потом, думаю, ближе к ночи и по Ривии прогуляюсь. Мгм, дело хорошее. Так что хорошей тебе игры, я пошел. Да, спасибо, спасибо. Еще раз спасибо, что забежал. Тебе хорошие прогулки тогда. Что, драться расхотелось? А вот и четвертый. Гули стянули тело вниз, но убивали не они. Кожа неестественно бледная, растрескавшаяся. Так, ясно. Дух неупокоенной невесты. Полуденница. Она меня избегает, но ей придется показаться, если я возьму принадлежавшую ей вещь. Опять полуденница. Это уже второй заказ на полуденницу у нас. Первый был тот самый, мое любимое лихо у колодца. Так, куда ты? Чертежи. Начал проходить. Подскажи, какой сет собирать лучше. Ой. Ну, это субъективный вопрос такой. Ты прям впервые проходишь? Но они совершенно разные так-то, эти сеты. Один там более ориентирован на живучесть, на броню, другой на ближний бой. Спасибо за фоллоу. Другой на ближний бой ориентирован, третий на какие-то там знаки, алхимию. Смотря что тебе больше из этого нравится и чем ты больше будешь сильнее пользоваться. Ну или может просто внешним видом тебе какой-то будет больше нравиться. И тебе пофиг, какие у него там бонусы будут. О, Максим, это ты? О, спасибо за фоллоу. Мне только сейчас высветилось, кто подписался. Благодарствую еще раз. Первый. Ну вот я тебе сказал, что ты из этого будешь больше использовать, то и выбирай тот сет по бонусам. Ну или по внешнему виду. Или ты еще прям сам не знаешь, что тебе больше нравится. Ближний бой, знаки, алхимия. Или ты, может, всего понемножку. Так. Сейчас туда едем.
Ой-ой-ой, не застревать. Здравствуйте, мастер. Похоже, это ваша белая дама-полуденница. Значит... О, боги. Бедная Люся. Это Люся замуж собиралась, так? Да. Родители пообещали ее кузнецу из города. Состоятельный он был, это правда. Да только старше, чем эльфские руины. Люся прямо из-под венца в эти поля сбежала. И перерезала себе вены. Серебряным ножичком, который ей подарили на обручение. Подождите-ка. Я вам покажу. Родители Люси не продать его, ни в могилу положить не решились. Попросили, чтобы я у себя сохранила. Мне нужны какие-нибудь личные вещи Люси, чтобы выманить ее и изгнать. Так что стилет как раз бы пригодился. Возьмите. Только убейте Люсю так, чтобы она уж больше не страдала. Ну да, в сумерки-то полуденница не выйдет. Ну да, логично. Ждем дня. Труба зовет. Труба зовет. Интересно, ты, Геральт, начал высказываться. Так, один момент. Отлично. Величайший в чате. Ух ты, пузо. Величайшее пузо в чате. Сколько лет, сколько зим. Давненько тебя не было видно. Рад видеть. Опа, ты куда? Куда иди? Ну, пошла. Гляньте на него.
Здравствуйте, мастер. Все разрешилось, можете возвращаться на поля. Спасибо. Вот ваши деньги. И пусть вам в жизни посчастливится. Задание выполнено. Ну и гонят меня. С паспортом? Сори, что долго не заходил. Ведьмак. Ничего страшного. А что с паспортом? Что случилось? Так, давайте, наверное, прямо в начале разберемся с вот этими штуками, чтобы потом не отвлекаться за пределы Новиграда, раз уж у нас сегодня Новиград в планах. А то я думал это оставить, может, на потом, после Новиграда, но лучше сейчас, в начале, пока никого особо нет. А потом уже полностью сосредоточиться на Новиграде. Сударь, у нас кругом кошмары. Давай. С документами его сделать не могли, потом я его потерял. Но как ты умудрился-то, интересно. Да, вообще понимаю, эти возня с паспортами, с документами, это вообще жесть. Никому не пожелаешь. Это потом столько времени тратить опять все заново, оформлять все, потом вот это возиться. Ужас, кошмар. Пошел вон отсюда. Не подходи, а то будет одним трупом больше. А, на мотоцикле поле. А, ну это да, это с концами все. Потом в этом поле уже не найдешь его никогда, Слушай, к ты. сожалению. Сзади. Ты думаешь, Слушай, я ты! куплюсь на такую... А, мать моя! Геральт такой деловой начал. Слушай, ты. Оружие хватайте, чудища идут! Чудища идут. Твоей жопой я сам займусь. Не хочу умирать. Спасибо. Если б не ты, нам бы уже конец пришел. Как пить дать? Мгм. Переобулись, товарищи. О, чертежи еще. Ништяк. Задание выполнено. Пришлось новый делать. Ну да. Это такое дело важное. Потерять это... Печально, это мягко сказано. Чтобы потерять паспорт, потом это все заново делать, это капец долго, муторно, неприятно. Не позавидуешь, это точно. Так, тут все. Быстро разобрались. Теперь вот сюда я еще хотел. Поздравь меня с полной уголовной ответственностью. Поздравляю. Поздравляю, поздравляю. Теперь ты... Как бы сказать... Взрослый, что ли, или как?
Или не так, как бы еще можно сказать. Даже не знаю, блин. Короче, поздравляю. Поздравляю, и все тут. Чего еще тут придумывать, выделываться? Что же мне теперь? А если кто-то выжил? О, вечный огонь, пошли мне помощь! Направь меня, дай мне знак. Ты, что хранишь нас во мраке. Стой! Не подходи! Я не умею драться! На помощь, кто-нибудь! Спокойней. Я обычно не убиваю жрецов, которые просят о помощи. Я не жрец, я дьякон. Всего 2 месяца, как из семинарии. Это моя первая миссия. Не пристало нападать на дьякона во время его первого служения. Постой-ка, твои глаза. Они желтые, а зрачки... О, я читал об этом! Ты ведьмак! Ага, или бродячий кот, или уж обыкновенный. Ну нет, на самом деле зрачки уже и круглые, а не вертикальные. Хотя, неважно, ты должен мне помочь. Если они выломают ворота, зараза вырвется наружу. Не думал стримить не только игры, но и просто на какие-то видосы реагировать. Не думал. Это не мое. К сожалению или к счастью, не знаю. Мне тут встретился недавно один из ваших. Попытался меня убить, когда я поймал его на торговле фиштахом. Неподалеку отсюда. С чего мне теперь доверять тебе? Это дурная весть. Я буду молиться об отпущении его грехов. Даже те, кто служит церкви, иногда ошибаются. Иногда? Это еще слабо сказано. Последние времена наступают. Мне казалось, ваша церковь не очень-то любит нас, ведьмаков. Увы, это распространенное заблуждение. Я говорил об этом с наставником. Каждый из нас способен творить добро, и мутации тут ни при чем. Я совершенно в этом убежден. А ты точно жрец Вечного Огня? Добро, жрец, давай по порядку. Как ведьмак может справиться с заразой? Нет, не с заразой, а с ее источником. Много веков назад мы превратили чертову яму из шахты в место для уединения неизлечимо больных. Это такая своего рода... Мне кажется, то, что ты описываешь, называется умиральня. То, что мы делаем, не вселяет в меня гордости. Но как иначе бороться с красной смертью? Эта болезнь разносится со скоростью лесного пожара. Да, представляю, как тяжело вам было в такой ситуации. Гораздо тяжелее, чем людям, которых кинули в эту дыру, чтобы они там сгнили заживо. Если бы они остались дома, то заразили бы семью и соседей. Они все равно бы умерли, только жертв было бы больше. Церковь защищала тех, кто еще был здоров. Ладно уж, что сделано, то сделано. Так чем я могу помочь? В глубине шахты, в соляной пещере, неспокойно. В старых хрониках говорится, что там живет некто. Или нечто. Дух, который разносит заразу и шепчет по ночам. Недавно банда дезертиров перебила зараженных и заняла чертову яму. Меня послали уговорить их уйти. Если кто-нибудь откроет запечатанные ворота и спустится в подземелье... У нас тут будет не одна, а 2 Катрионы. Дезертиры не вняли твоим веским доводом. Я угадал? Вот именно. Я кое-как убежал, но моих людей они убили. Помоги мне, пожалуйста. Я заплачу, если ты разберешься с дезертирами и этим злобным духом. Я уже свой рекорд поставил, 3 дня без сна.
Жесть. И как ты держишься? Мне даже когда один день без сна полностью выходит, то я уже как будто овощ какой-то. Хожу как зомби. Отрубаюсь, глаза сами закрываются. Раз уж тебе нужен ведьмак, давай больше сведений. Как давно этот дух сидит в шахте? Его вообще кто-нибудь видел? Мне показали не все хроники. У меня еще не тот ранг. Я читал, что дух появился очень давно, после переселения больных в первую эпидемию. Церковь как-то пыталась от него избавиться, но... Я сам хотел бы знать, чем кончилась эта попытка. Немного ж тебе рассказали, как я посмотрю. Верно. Недавно больные начали жаловаться, что слышат шепот по ночам. Дух зовет. Просит пощады. Странно и довольно страшно. Это все, что я знаю. Похоже, ставки довольно высоки. Я бы с тобой поторговался. Главное, чтобы ты не просил больше, чем у меня есть. Договорились. Придется чуть добавить из своего кармана, но мне кажется, оно того стоит. Ну что ж, я этим займусь. А ты жди меня здесь. С деньгами. Договорились. В таких условиях я буду только рад их отдать, если ты поможешь. А, и возьми ключ. Он от ворот в шахту. И пусть вечный огонь укажет тебе путь, ведьмак. Мне кажется, Ну, пусть укажет. или это тот Спасибо. самый квест, который Бывай. добавили с Next Gen патчем. Вроде бы он. Там же добавили какое-то задание с новым сетом брони из сериала. Охрана жреца. Скорее всего, как раз оно и Резаные есть. колотые раны от мечей. Дезертиры, что ли? Ну-ка, вместе! На самом деле, Ведьмак — это игра про прошлое Хэнка из Детройда. Я еще такого не слышал. Блин, я уже жду, поскорее бы нам в Келлиге отправиться. Тут еще надо Новиград исследовать. Еще вот поза Новиградом есть некоторые дела. Только после всего этого потом только с Келлиги будут мои любимые. Оторвать ему яйца! Куда? Твоей Геральт! жопой я сам займусь! Блин, только не помри. Пиздуешь!
Кишки полезли! Хватит болтать, к бою! К бою. Оторвать ему яйца! Что такое, сука? Ты в Детройт играл? Для себя, да. Еще когда у меня плойка была. Одна из первых игр там у меня. Она как раз была. А на стримах нет, на стримах для канала не проходил. Хэнка я, если что, кстати, помню вроде. Это тот детектив, которому мы помогаем за Коннора. Правильно ведь? Как раз на Геральта чем-то смахивает. Какая у него озвучка там, я не помню. Может, как раз и голос Геральта тоже. Но тут не уверен. Не хочешь пройти на стриме на все концовки? Не. Это слишком дофига проходить на все концовки. Просто пройти когда-нибудь, может быть. Когда прям не будет что вообще проходить. Из планов. А пока нет, пока есть планы. По крайней мере, до осени уж точно. Не, ну зайчика не осилил. Я? Почему? Я зайчика простримил все, что там было. На тот момент. Все, что смог найти. Там же его еще переделать должны были. Или уже переделали. А, зайчика же осилил. Пардон, не так прочитал. Ну, зайчик, он мне в целом мега понравился. Мы даже моды там проходили. А Детройт, ну, тоже, конечно, игра классная. Не знаю, может, если прям настроение какое-то сильное появится. Когда-нибудь. Опять тут, капец, тут много лута, блин. Пока все блутаешь. Вроде все. Нет. Еще наверху что-то осталось. А новый God of War уже выйдет скоро? Да, я видел трейлер. Это я жду. Не знаю насчет скоро. Там даты релиза вообще не было, даже года вроде как не было. А прям точного дня уж тем более не было. Но это я жду. Очень сильно жду. Так, что еще, где я пропустил? Ага, вот. Вот теперь вроде точно все. Идем в эту пещеру.
Трейлер уже есть. Да-да-да, я видел. Молимся Кратосу на скорый выход. Да? Хоть там и новый God of War будет не про Кратоса, а про жену его, но все равно Кратос там вроде должен быть каким-то образом. То ли в воспоминаниях, то ли в флешбеках каких-то, то ли в галюнах каких-то. Записка? Рецепт микстуры из ласточкиной травы. Надо поискать там, где он сказал. Помоги мне, прошу тебя. Звучит вполне искренне. Но не исключено, что это ловушка. Я надеюсь, он там как босс будет, типа их первая встреча. Было бы забавно. Что прям в начале. Поживем, увидим. Медальон задрожал. Надо осмотреться. Знак школы волка. Старый, очень старый. Давно засохло. След кровоточивой лихорадки. Опа, а тут надо нам вот эта штука, о которой мы уже забыли почти. 100 лет назад ею пользовались. Кстати, мне почему-то трофей заменили. Верните. Тут пригодится магический светильник. Нет, не туда. Там меня не найти. От этих костей исходит какая-то недобрая энергия. Может, из-за духа? Так, ладно. Только зря теряешь время. Да, иди вниз. А туда как попасть, интересно? С разбега, что ли? Эх! Вот это почти. Если там фигня какая-то лежит. Блин. Я же нажал. Геральт. О, господи.
Сколько можно. Это уже надоело. Короче. В штольню направо. Да, там ты меня найдешь. Одно из существ, о которых писал Рейнольд. Еще один знак. Меня кто-то направляет? Стой, не туда! Опять эта фигня зеленая. Мне дед люто задротил в GTA San Andreas. Он ее кучу раз прошел и всегда на 100% без смертей, читов или багов. У него есть сейв, где у него вообще все открыто. Он играет лет 20 с копейками. Офигеть, он фанат, конечно. Он фанат этой игры. Кровь, кости, засохшая слизь. Останки жертв красной смерти. Стены исцарапаны. Больные пытались выбраться. Он еще первый Far Cry любил. Любит. Первый я не играл вообще. Здесь были наши. Школа Волка. Наши. Что-то неладное тут творится. Ты кто? Опять кровь.
Ну и зачем я это активирую, вот эти призраки, если они вообще ничего не показывают и молчат? Фигня какая-то. Только 30 раз переключаюсь. То на факел, то на светильник. Туда-сюда, туда-сюда. Рейнольд был ведьмаком? Ты меня слышишь? Вернись! Что-то здесь не так. Воняет жутко. И медальон дрожит. Зараза. Да что ж вам надо? Не трать на них время! Ты меня должен! Меня!
Краснолюдский спирт, ласточкина трава, содержимое ящика. Наверное, он про этот. Ласточкина трава у меня, к счастью, при себе, а прочие ингредиенты очень неплохо сохранились. Кажется, Рейнольд сам составил рецепт. Стоит его испытать. Все указывает на моровую деву. Но, судя по симптомам, это скорее красный мор. Надо подготовиться. Привет, Игорь. Ты меня слышишь? Вернись! Опять эти зомби. У тебя не появилось звука на мое сообщение Твича про стрим серию из 20 стримов подряд? Не, в этот раз ничего не было. Обычно был какой-то там пилик. В этот раз ничего. Стоит обойти шахту еще раз. Вот этот сундучок меня теперь будет вымораживать. В чем проблема тебе схватиться за эту деревяху? Штаны? Серьезно, штаны? Чё и говёные штаны? Пойди, кто это придумал? Убить. Готов. Все, что я поменял, написал привет в том сообщении. Не знаю. Странно. Най на 100% прошел. Поздравляем. Последнее достижение далось как? С трудом или нормально? Опять вы.
Так, еще я хочу перезайти. То у меня такое ощущение, что задержка какая-то как будто. Так, еще с битрейтом что-то произошло. Так, вроде нормально. Мне не хватало сейчас всяких вот этих проблем. Мне спойлер, фаза финального босса не особо тяжелой показалась, поэтому я не особо долго сидел. Если что, в числе фаз я не... а не в самом сообщении. Мгм. Спойлеры, спойлеры. Так. Еще тут обновить, тут подправить, тут проверить. Все нормально. О, вроде получше стало. Ничего тут не заныкали. Ну и ладно. Так, приготовить зелье еще надо. Бэмс. Что она дает? Мощь знаков. Ух ты. И в бестиарий прочитать. Красный мор. Призраки. Ясно. Приготовились. Вот это точно арена. Разбей соляные сталагмиты! Выпусти меня!
прошло. Это дух. Красный мор. Он еще здесь. Он почти поработил меня. Поспеши. Рейнольд? Да. Мор хочет захватить мое тело. Я теряю силы. Я запер нас в этом гроте. Свойство соли, понимаешь? Он не мог выбраться. Стены пещеры содержат классический апотропический материал, который сдерживает духов. Ловко. Он все еще во мне. Я устал, брат. Помоги мне. Дай эликсир. Я исторгну из себя духа. Ты здесь давненько. Сколько уже, не помнишь? Годы, десятилетия. Я не чувствую хода времени. Тут ничего не меняется, брат. А вот снаружи многое поменялось. Ты же понимаешь, что уже должен был умереть? Твое тело не разложилось только из-за мора. Тогда тем более надо с этим покончить. Пожалуйста, дай мне эликсир. Я нашел твои письма к Ламберту. Мне жаль, что он тебя предал. Может, все кончилось бы хорошо, если бы с Красным Мором сражался не один ведьмак, а двое. Ну, что уж теперь. Я был дураком. Не понимал, что Ламберт не заслуживает доверия. Я с удовольствием ему об этом расскажу, как только мы увидимся. А вот друга твоего, кажется, звали Осмонд. Ага, Издеваешься надо мной? ага. Нет, просто чутье мне подсказывает, что я сейчас говорю не с Рейнольдом. Ну что сказать, блеф был неплох. Да я не такой дурак. Угу. Какой еще блеф? Он сейчас захватит мое тело. Убьет и тебя, и всех тех, кто... Скорее, пей эликсир. Убей его. Закончи то, что я начал. Ну, понеслась. Закончу, Рейнольд. Недолго тебе осталось терпеть. Да, Рейнольд, все под контролем. Полегче. Выйдешь из этого. Еще как. Ты даже слабее, чем он. Сперва я тебя убью, а после войду в твое тело. Какая сила! Да дай знак используй. Я убью любого, кто встанет на моем пути. Земля умоется кровью, захлебнется собственными соками, и ты будешь тому виной. Заключи нас в Ирден и выгони его из моего тела. Почти. Да ты, блин.
У меня тоже есть Квен вообще-то. Ведьмак на ведьмака. О, вторая стадия. Теперь пора поквитаться с красным. Погодите. Еще погодите, у нас там это самое. Призраки. Приветствую, давно меня не было. Я, кстати, только проснулся. Товарищ Бибиздян. Саша. Давно тебя, да, не было. Доброе утро тогда, раз ты только проснулся. Мы тебя не раз вспоминали. Давненько, да, но я рад, что ты... Хоть и спустя столько времени, но все равно к нам вернулся. Привет. Капец, он жирный этот босс. О, еще этих не хватало. Этот вообще в воздухе там ходит. Поломался. Ой, как больно. Опять. Еще раз масло. И зелье какое-то хочу. Во. Это можно. Наверное, бить самого босса, чем его мобики. Добивай. Таргет. Всё? Рейнольд умер несколько веков назад, но тело не разложилось. Очевидно, это заслуга духа. Никогда не видал такой брони. Медальон странный, с головой волка, но плоский. Наконец-то Осмунд кого-то прислал. Видимо, боги услышали мольбы из этого проклятого места.
Благодарю тебя за помощь. Даже не верю, что освободился. Иногда я уже не понимал, кто я. Рейнольд или Красный Мор. То ли оба сразу, то ли ни тот, ни другой. Не стоит благодарности. Только ты ошибся. Меня прислал не твой друг Осмунд, а жрец Вечного Огня. Кто ты на самом деле? У тебя медальон с головой волка, но не такой, как мой. И что же? Я придумал, каким он будет, и сам его изготовил. Как любой ведьмак в Каэр-Морхене. Завидую твоим умениям. Я свой просто получил от наставника. Как любой ведьмак в Каэр-Морхене. Может, в твои времена все было иначе? В каком году ты пришел сюда, в чертову яму? В 970-м или 80-м. Черт, да не помню я. О чем не подумаю. 300 лет Все назад. как в тумане. Рейнольд, это было больше 3 столетий назад. Больше 3... Нет. Нет, ты чего? Со мной прислали бы кого-нибудь лет через 5. Ну, может, через 10. Осмунд бы меня нашел. Твою мать. Мне очень жаль. С Азелем уже Nine Souls прошли, а через месяц-два форум тоже хочет. Да, Nine Souls крутая игра. Помнится, спрашивал у автора. Он от нее открещивался. Кто говорил? Да, помню, что ты спрашивал, и как раз благодаря тебе я о ней, собственно, и узнал впервые. Но на тот момент, когда только ты спрашивал, я, да, действительно, ее не планировал и не собирался в нее играть. Мы в тот момент, не помню, еще Silksong проходили или уже закончили, не помню. Но потом я глянул поподробнее, чуть-чуть геймплея, чуть-чуть внешнего вида, чуть-чуть всего. Всего по чуть-чуть, короче. И все-таки чуть-чуть поменял мнение, потому что внешне она прям мне все-таки мега понравилась. Насчет прям всяких механик я там еще, конечно, многое не знаю. Многое себе не спойлерил. Но хотя бы попробовать я как-нибудь все-таки хочу. Когда-нибудь доберусь до нее. А вот Азель с Игорем вообще ее уже купили и прошли даже. И я как-нибудь тоже доберусь до нее. Не уверен еще, конечно, что прям полностью ее пройду. Может, она мне вдруг вообще не понравится. Хотя вряд ли, но попробовать мы точно. Думаю, рано или поздно попробуем. Ну вот как раз, да, благодаря тебе я, собственно, о ней и узнал впервые. Когда ты спрашивал о ней. Я не знаю, кто его уговорил. Да никто не уговаривал. Вот я и рассказал, собственно, как все было. Внешне заинтересовало и со временем просто передумал, что ли. Моровому духу повезло, что ты сюда спустился. У кого не было ведьмачьего иммунитета к болезням, те его недолго выдерживали. Ишь, какая судьба шутница. Мне пришлось собрать всю волю в кулак, чтобы его удержать, пока я не заточил нас в этой пещере. До меня он вселялся в больных, но быстро уродовал их и губил. Они превращались в остервенелых бестий, да еще и умереть не могли. Так все эти факелы, голоса, это был не ты? Ты еще спрашиваешь? Мор хотел заманить тебя сюда, а я был так слаб, что даже не замечал тебя. По крайней мере, сначала. Как вообще получилось, что в тебя вселился Красный Мор?
Эти сектанты наняли меня, чтобы я избавился от него. Но при первых признаках одержимости эти трусы просто взяли и заперли меня в шахте. А ведь могли бы прислать экзорциста, послать за другим ведьмаком, да что угодно. А эти бедняги, которые просто умерли тут, в штольнях, брошенные сюда во славу вечного огня. Да, я их видел. Раньше Красный Мор уже пытался прикинуться ведьмаком. Откуда мне знать, что ты и есть Рейнольд? Спроси меня о чем-нибудь, что может знать только ведьмак из школы Волка. Давай, не тяни. А ты точно из школы Волка? Твой доспех немного напоминает наш, но цвет, накладки и вертикальные полосы... В Каэр Морхене мне всегда поручали клепать снаряжение. Говорили, у тебя золотые руки. Эти доспехи я доделывал уже на пути. Они должны были стать образцом для всей школы. Только их никто не увидел. Забавно слышать все эти отмазки, все Ты эти сделал сам, без мастерской. придумывания типа лорные, Тот путь ты чтобы выбрал. просто Мог бы сделать себе имя среди тыкнуть прочих, в игру или доспехи из хотя бы сериала. Осмунд тоже придумывал, как улучшить этот доспех. Он все записывал. Мы собирались вместе поговорить об этом в Каэр Морхене. Хотелось бы верить. Чем докажешь? Обыщи мое тело. В левом кармане рубахи найдешь чертежи. Можешь забрать себе. Только вот эти что доспехи, что мечи, и в сериале мне вообще не понравились, и тут не то чтобы. Я, конечно, гляну, что у них там по характеристикам, но внешне они мне такое себе. Ясненько. А меня не было так долго, потому что я успел вернуться в доту. Снова уйти из доты и начать играть For Honor. Ух ты, вот это у тебя происшествий произошло. И вернуться, и уже уйти. Что успело снова понравиться и снова надоесть. А For Honor я, кажись, даже сам чуть-чуть играл когда-то давно. Буквально чуть-чуть попробовал и все. Так что я хотя бы понимаю, что это такое. Духа в тебе больше нет, но ты, кажется, раздражен. Надо убедиться, что ты уйдешь с миром. Иначе я стану тем, на кого наш брат обычно охотится. Что ж, понимаю. У меня осталось одно незаконченное дело. Помоги мне с ним. Тогда я обрету покой. Или можно сжечь твое тело на погребальном костре, как положено. Чтобы я ушел, не примирившись со своей судьбой, в боли и горечи. Этого ты мне желаешь, брат. Как я понял, тебя прислал жрец. Приведи его сюда. Хочу с ним напоследок поговорить. А что, ты соскучился по религиозным диспутам? Пара слов ничего не изменит. Отпусти свою обиду, Рейнольд. Нет. Сперва я посмотрю ему в глаза и спрошу, почему его вера позволяет обрекать людей на смерть и страдания. Нет ничего общего между этим парнишкой и жрецами, что тебя замуровали. Вот именно. Да, тогда приведи их вместо него. Не можешь? 300 лет прошло, Я так и думал. и все равно надо кого-то винить. Эта миссия была уже задолго до сериала. Я, насколько помню, проходил ее до выхода сериала. По-моему, ее добавили как раз с выходом патча Next Gen, вот это вот с обновленной графикой. И он вроде выходил уже
позже сериала, или вместе с сериалом, или где-то уже после первого сезона сериала. Ну, это было бы логично, скорее всего, чтобы вот в сериале там какой-то новый доспех у Геральта, все таки заинтересовались, что за доспех, откуда он у него. И потом в игру специально добавили, чтобы вот еще можно было бы тут побегать за него как раз. Но может быть и я тоже где-то ошибаюсь со временем. Когда там сериал выходил, когда там Next Gen Patch этот выходил в промежутках времени. Хорошо, но только поговорить. Больше ничего. Перестань. К чему эти намеки? Я все понимаю, но у меня нет злых намерений. А даже если б были, тебе бы не составило труда от меня избавиться. Ладно, я схожу за жрецом. Ничего не понимаю. Ой, спасибо, что меня не Как заставили они это допустили? обратно подниматься и Столько опускаться людей по этим погибло, и пещерам. Кровь. Повсюду кровь. Я даже не подозревал. Рейнольд? Мне рассказали, что ты пережил. Я думал, как тебе помочь, но даже не знаю, чем искупить такую вину. Я всего лишь скромный дьякон. Скромный диакон или иерарх – один хрен. Чтоб стать жрецом Вечного Огня, надо быть или преступником, или лицемером. Я нашел тут останки жреца, которого замуровали с больными, потому что он отказался покинуть их в темный час. Он кто, преступник или лицемер? Ну ничего себе. А скажи-ка мне, кто же его замуровал? Духи? Гули? А может, все-таки жрецы Вечного Огня? Погляди на него, он же еще ребенок. Какое преступление он совершил? Перепутал слова гимна? Пирожок съел во время поста? Нет, он просто-напросто поверил лицемерам. Перед тобой редкий пример жреца, который видит в ведьмаке человека. Этот малый не похож на других. Ну, на самом деле, неправда, что церковь считает мутантов злом. В 16 главе книги сказано: «И воздай уважение Ой, ты бы всему лучше живому». вообще молчал, он сейчас только хуже сделает, Видел я наверное. ваше уважение ко всему живому. Приор говорил, он говорил, что все не так. Я слушал его всю жизнь. Как мне теперь в это верить после того, что я тут увидел? Жрецы должны были оберегать людей, давать надежду, а они творили такое. Что мне теперь делать? Как мне жить? Прекрасно. Кризис веры. Это минута слабости или тебе правда жаль? Что ты сделаешь с тем, что узнал в этой шахте? Давай зайдем с другой стороны. Ты герой, который спас весь мир от бедствия. Чего ты хочешь? Что поможет тебе смириться со своей участью? Герой. Знаешь, когда-то я ратовал за правое дело. Я был молод, полон сил, хотел за него сражаться. А теперь я просто устал. У меня нет ни сил, ни желания философствовать и радоваться счастью тех, кого я спас. Это не им пришлось страдать 300 лет. Есть кое-кто молодой, готовый биться за правое дело. А, ну я купил ее на плойку. Там уже была трассировка, значит, после сериала. Я посчитал иначе, потому что кажется, что времени прошло уже очень много. Да уж, у меня тоже это время летит такими темпами, что уже сам можешь попутаться и потеряться, что там когда выходило, что когда было, сколько времени уже прошло.
Я на YouTube зашел, и все сообщения Саши в интересных сообщениях отсутствуют. Опять. Хорошо, что я постоянно проверяю, чтобы у меня все сообщения показывались. А то я знаю, да, этот YouTube, который любит иногда полностью все убирать, вот как сейчас. Почему? Непонятно. Так, секундочку, надо опять окно закрыть. Ну, у меня аккаунт новый и подписка свежая. Наверное, поэтому. Без понятия, с чем это может быть связано. То у Игоря аккаунт в списке вот этих вот баллов XP, опыта, не попадает в этот список абсолютно. Его там никогда не было почему-то. То некоторых интересные сообщения постоянно не показывает YouTube. Что это значит? Что происходит? С чем связано одно, с чем связано другое? Вопросы есть, ответов нет. Чтобы творить добро, не нужна церковь. Ты без нее справишься. Да. Да, ты совершенно прав. Я не вернусь в Новиград. Я останусь и превращу это место в лечебницу. Создам настоящее прибежище для зараженных. Я пошел в семинарию, чтобы служить людям, а не иерархам. Да что же со мной такое? Сопротивляться Красному Мору мог, а простить этого парнишку не могу. Будто лишь ненависть держала меня в здравом уме все эти годы. Может и так, но это уже в прошлом. Главное, что ты сделаешь сейчас. Твоя жертва не будет напрасной. Я покину церковь и превращу эту гробницу в оазис жизни. Здесь появится лечебница, которая будет носить твое имя, добрый ведьмак. Ты сделал доброе дело, Рейнольд. Для него и многих других. Ну, знаешь ли, мое имя это уже лишнее. Я простой ведьмак, а не святой чудотворец. И лучше пусть так и остается. Ну, у меня тот аккаунт на Ютубе в сообщениях есть, только в топе. Да, это я и говорю. Две разные ситуации просто. Что там непонятно из-за чего это происходит. Здесь нам больше У тебя почему-то в топе никогда нет. Почему? Что вот и у Саши тоже. И не только у него, кстати, на прошлом стриме по Ассасину тоже там я видел у кого-то. У кого-то сообщения некоторые не появлялись. Когда у меня случайно выбрались интересные сообщения только. Не так легко отречься от мира, который я знал 20 лет. Обычно это связано как-то с тем, что там в этих сообщениях что-то написано такое сомнительное, но, как мы видим, иногда это абсолютно как-то не соответствует. Те слова, что ты цитировал, звучали мудро. Просто непонятно из-за чего не показывает. Что мега если странно. свет вечного огня скрыт там, где я его еще не искал? Нужно лишь шагнуть ему навстречу. Прощай, бывший диакон. Удачных тебе поисков. Я, кстати, впервые этот квест проходил.
Если я найду заметки Осмунда, о которых говорил Рейнольд, можно будет доделать доспехи. Надо зайти в библиотеку в следующий раз, как буду в Каэр-Морхене. В Каэр-Морхене. Ну, это в будущем. А тут уже все закрыто. Уже там ничего не исследуешь. Ладно. Проходил впервые, говорю, этот квест, потому что его как раз в Next Gen добавили, а Next Gen я полностью игру еще не проходил. Только там один стрим у меня когда-то был, чтобы только заценить всякий там новый графон. И все, а вот квесты новые, которые тут добавились, я еще не трогал. Их, по-моему, тут всего лишь вот этот как раз, вот этот квест и вроде все. Прям такой масштабный. Новый. Как раз специально ради этих доспехов. В остальном только графон меняли. Так, все. За пределами Новиграда мы все дела доделали. Которые, по крайней мере, сейчас доступны. А то я хотел как раз все, что там осталось у нас за пределами Новиграда, доделать, чтобы потом полностью весь стрим посвятить вольному городу Новиграду. Правда, это времени заняло чуть-чуть побольше, чем я думал. Около часа где-то аж. Ну ладно уж. Ладно. С чего начнем? Вот с этого. 15 уровня. Нам как раз подойдет. Сколько бы я отдала за баночку бриллиантина? Оверский тис — чистая выжига. Никакого риска. У меня... Исключение подтверждает правило. Случились непредвиденные обстоятельства. Жаловаться не на что. Так я вчера нажрался, что сегодня до сих пор в башке гудит. Ничто не причиняет. Я по поводу заказа. Какая-то тварь напала на ночной патруль. Наши-то вооружены до зубов. Ребята как на подбор. Почему решили, что это чудовище? Вы бы видели их останки. И как выглядели тела? Я в жизни не видел ничего подобного. А уж я-то на трупы насмотрелся. Я как-то слышал о людях, что погибали от жары в пустынях Зерикании. Так вот эти убитые выглядели именно так. Сперва поговорим о плате. Я знаю, сколько стоит моя работа. Торгуемся. Уже лучше, но все равно многовато. Ладно. Уже лучше. А что ж такое? А ты чё? У меня крестьяне не такие торгаши были, как ты, стражник. Ладно. Пожалуй, столько я тебе заплачу. Если ты все сделаешь в лучшем виде. Тела уже захоронили? Был приказ их сжечь. Но прежде наш медик их как следует рассмотрел. С ним и поговори. Он сидит сейчас в доках. Я посмотрю, что можно сделать. Мы тебе заплатим. Скинемся с ребятами на награду. Говорил я ему, не лазь, говорю, туда, голову, а то открутят тебе башку ненароком. А ну-ка песню нам пропой, веселый ветер.
Сегодня почтовый корабль не пришел. Не пришел и, наверное, никогда не придет. Если ждешь письма от любимой или кучу денег от родичей из-за моря, то не дождешься. Глупец. Ничего я не жду. Интересно только, с чего они опаздывают. Погода последнее время хорошая, шторма нас обходят стороной. Зато не обходит стороной имперский флот. И дикари со Скеллиги тоже все чаще заплывают в наши воды. лапки гнутые. Скучно, мать его, идти. Тетя говорит, я слишком много болтаю. Ты медик. Оу, это прям чумной доктор какой-то. Чумной доктор из Assassin's Creed Brotherhood. Почти. Не хватает шапки только какой-то смешной. Я пойду пока. Давай, удачи. Я расследую убийство стражников. Кажется, ты проводил вскрытие. Так тебя наняли этим заняться. Хорошо. Помогу, чем смогу. Ты видел на телах следы когтей или клыков? Клыков когтей не было. Разве что следы ногтей. После развлечений с девками. Где нашли последнее тело? В переулке. У дороги из доков в район красных фонарей. Его там бросили посреди ночи. Надо будет там осмотреться. Я слышал, что тела были высушены. Ты тоже считаешь, что их убило чудовище? Я вот что-то сомневаюсь. Останки действительно были высушены, но, может, они пытались поймать чародея, и тот наложил какое-то гнусное заклятие? Это было похоже на обезвоживание. Нет, даже не знаю, с чем это сравнить. Спасибо за помощь. Я осмотрю место, где их нашли. Удачи. О, помню это задание, забавное. Я что-то не припоминаю. Некоторые квесты прям очень хорошо запомнил. Спустя столько прохождения, а некоторые что-то вылетели из головы. Частично. Ну-ка, мы сейчас найдем место преступления, я вспомню. Что там за чудище вообще? Тетя говорит, я слишком много болтаю. В чем там сэр Борвис? И жить не хочется. Я так понимаю, ты проходил его тоже? Сколько раз проходил? На какие концовки? Смотри, какой бродяга. Что-то куртку у него больно. У меня тут нашли здесь. недавно Остались какие-то необычные сильное следы. настроение появилось перепройти, и сильная ностальгия. После того, как DLC анонсировали новые. Подкованные сапоги стражников. Мне интересно. Следы ребенка. Зараза. Много тут народу ходит. Зараза. Четкие следы копыт. Конь? Нет, кони на двух ногах не ходят. Суккуб? Или инкуб? Или еще какое-то копытное? Хватит с меня. След идет к хромоножке Катарине. Кажется, я вспоминаю уже квест. И про кого он? Какие проблемы? Что принесет нам завтра? Можем сделать это. Ну как? Все ж таки на мутанта нашла охота? Это задание запоминается пьяными песнями Геральта, а чудовище сразу палится тем, что трупы обезвожены, а значит кровь высосала. Ну да, теперь-то уже понятно. А значит, это другое задание.
Почему следы копыт-то? Не понимаю, значит, я перепутал задание? Ну, если это суккуб, как я понимаю, то не, все правильно. А если это что-то кто-то другое, то сейчас узнаем. Ты слышала про убийство стражников? Многие тут умирают. От удовольствия. Но это задание все равно помню. Я все задания на Новиграде проходил. У нас сегодня как раз стрим почти посвящен Новиграду. За исключением вот той пещеры, разве что. Из Next Gen патча этого самого. Из нового. Все остальное как раз будем в Новиграде сегодня проходить. Говори правду. Правду? Этот суккуб, Угу, он суккуб. помогает с клиентами. Все, суккуб. Доходы растут. Знаю, что он опасный. Только не знаю, он ли убивает. Суккуб, где его найти? Я его поселила в одном доме. Здесь, неподалеку. Вот ключ. Вот теперь точно узнали, что суккуб. Мы живем в материальном мире, и я материалистка. Ну, кстати, за все это время, пока тебя вроде не было, Dying Light там допрошли, Звездные войны прошли, Last of Us допрошли. Буквально вчера вот Ассасина 3-го ремастер прошли. До выхода 4-й части я хотел. Еще Изгой хотелось бы успеть. И вот Ведьмак еще. Как я говорил, ностальгия появилась перепройти. В остальном вроде больше ничего такого не было у нас. А, этого Джеймса Бонда еще на один стрим запускали. Ты вообще кто такой? Вроде все, точно. Я думал на вампира, которые дикие вампиры, но у вампиров нет копыт. Не. Это суккуб у нас. Здрасте. Госпожа. Кто ты? Ты когда-нибудь слышала о ведьмаках? Ты пришел меня убить? Сначала я хочу поговорить. Зачем ты убила этих стражников? Я была неосторожна, и они застали меня врасплох. Меня хотели убить, так что мне пришлось защищаться. Только и всего? Никакой трогательной истории о человеческой ненависти ко всему чужому. Я не привыкла врать и не привыкла убивать без причины. Тебе придется покинуть город. А если я этого не сделаю? Тогда мне придется тебя убить. Терпеть не могу перемен. Надо же было так сглупить. Мне придется соврать, что я убил тебя. Обычно я приношу трофеи. Хорошо, возьми это. И еще вот. Сейчас я очень зла на тебя, но знаю, что когда я буду уже далеко, злость пройдет. Ну не злись. О, она меч мне дала прям. Ух ты. Могрен. Мощь Квена, мощь Ирдена. Так, а у тебя можно что-то украсть? Нет. Ничего тут нет. Там миссия с трупами пьяниц, которые по переулкам ходят. Да, я понял, о каком-то квесте. Это он в Оксимфурте у нас находится. Не в Новиграде, а в Оксимфурте. Во, заказ Оксимфуртский кровопийца называется. 26 уровень. Уровень для этого надо. Там как раз тоже вот кровь высасывает, пьяницы. И там вампир как раз был. Какой-то.
Экимма или что-то типа этого. Это вот этот квест. И Геральт специально напился, чтобы вампира поймать. Да-да, помню. Я тоже этот квест запомнил очень сильно. Эту миссию с суккубом помню. Я пощадил. Ну вот и мы тоже. Вот такой квест, где Геральт напился, я тоже прям запомнил очень хорошо. А вот этот с суккуба я сначала чуть-чуть не понял, что это за квест, но теперь уже вспомнил. Бонда я прошел за пару дней. Игра очень похожа на Хитмана из-за тех же разрабов. Это уже самого движка игры. Да, я слышал, смотрел обзоры по ней. И все-таки решился, что лучше и полное прохождение тоже посмотрю, чем самому проходить. Как я много кому рассказывал на стримах, что у меня есть иногда такие игры, которые больше мне все-таки интересны. Не самому играть, а именно смотреть. Зачастую это какие-то хорроры, но иногда вот и такие вот игры, которые прям как будто кинцо какое-то. Как будто кино какое-то смотришь. Стражников убил суку. Поиграл один стрим и решил все-таки потом прохождение полностью посмотреть на расслабоне. Свет вечного огня хранит город. Значит, он недавно притух пару раз. Так или иначе, суккуб никому уже не причинит вреда. А вот доказательства. Плюс там были некоторые технические неполадки. Голову, мастер. Плюс еще никто не смотрел, так что вот все вот эти факторы вместе сошлись. И решил его дальше не проходить. Так, задание завершено. Еще один заказ. Тем временем выполнили. И 17 уровень. Между прочим. Так, вижу, что-то есть. Жопы позорные! Чёртовы ублюдки! Понаехали голотранцы из-за моря. Думают, что им все можно. Ведьмак, помоги! Жалься! Что стряслось? Островитяне со Скеллиги заняли хромоножку Катарину. Как это заняли? Побили корчмаря, выгнали девушек, пьют со вчерашнего дня. Вроде бы добычу какую-то захватили и обмывают. Ну да, они же островитяне. Зато ты, господин, на порядочного похож. Помоги, прогони этих висельников. Много у нас нет, но мы все скинемся. Ну ладно, посмотрю, что можно сделать. Правда? Значит, есть еще на свете добрые люди. Вышибала. Очень жаль, приятель, но придется себе поискать другое место. Сегодня это заведение — часть Скеллиги. А мне кажется, что мы в Новиграде, а в Новиграде соблюдают новиградские законы, которые вы как раз нарушаете. Это как это? Нам что, выпить спокойно нельзя? Развлечься? Иди отсюда, мужик, а то сейчас на себе почувствуешь, что такое гнев воина Скеллиги. Позови друзей и уходи отсюда. Только вежливо. Вежливо. Да. Ребята, выходим. На выход. Мечи. Но по мне лучше добрый топор. Эй, дружище, что стряслось? Спасибо, спасибо за помощь. Одни мы бы с ними не справились. Мы не богатые, но, надеюсь, этого хватит. Хватит. Прощай. От такой погоды. Вышибала. $15 крон. Черт
Вау. Да, Бонд прям навеивает киношкой. Но ведь это специально сделано. Игра-то по кино сделана типа. Хотя из-за шрама, похоже, игра сделана по книгам. Вот поэтому я решился, что оставлю ее для видосов каких-то. Может, у Купленова или еще у кого-то. Вечный огонь ведет нас. Пока вот у меня на канале сейчас время Ведьмака, время Ассасинов какое-то наступило. После времени зомбаков. До этого было время зомбаков какое-то, что мы играли Dying Light и Last of Us в основном. Капитан, А сейчас... прошу разрешения провести досмотр. В гробу Сейчас я вот видал это. твои досмотры. Без подкреплений я туда не пойду. Уходим отсюда! Белоголовый? Что тут происходит? Правильно, правильно, топайте отсюда. Не дергай! Но ты же хотела косы. Только если не дергать. Если не дергать, косы не получится. Тогда я не хочу. Наши знакомые. Ведьмак! Ведьмак! Карина! Посмотри, кто пришел! Я не знал, что вы теперь живете вместе. Когда ты сказал, что мои кошмары наслала Сара, я решила проверить, так ли страшен дьявол, как его малюют. Пришла сюда, а здесь никакой не дьявол, а наша маленькая Сара. И не знаю почему, но мы сразу друг другу понравились. Давным-давно люди начали строить города, чтобы отгородиться от мира полного чудовищ. Они так никогда и не избавились от страха перед созданиями, которые могут скрываться по ту сторону каменных стен. Не стены дают людям ощущение безопасности. Дом — это вовсе не то место, где можно закрыться на ключ. Чтобы найти настоящий дом, приходится пройти долгий путь. Странно, что эти вот катсцены прям намного тише, чем сама игра. И это никак не изменить. Но твои же испугался? Да. Опять меня хочешь выгнать? Я себя хорошо вела. Никого Просто не проведали. напугала. И суп никому на... Ой, какая молодец. Так, все проведали, и этот мини-квест завершился. Жалко, я думал, еще с ними поболтать можно будет. Я все равно обижен на разрабов. Они обещали сделать кооп Хитмана. Заняты были разработкой Бонда. Я вообще не ожидал, что по Бонду прям полноценную такую игру еще сделают. Эти Хитманы. Мне последние Хитманы вообще не особо прям нравились. Как раз из-за того, что там сюжета вообще никакого нет вроде бы. Просто типа симулятор убийцы. Поэтому я и в них и почти не играл. Вот старые Хитманы, это прям классика. Их я обожаю. Особенно Blood Money, моя любимая игра из Хитманов. А вот про Бонда я вообще не ожидал. Так, дом с привидениями. Кулаки ярости. Так, давай-ка сюда теперь пойдем. Там тоже два каких-то доп-квеста были. Тебе чего? Черт бы побрал такую погоду. Ибо колдунья — это сосуд зла. Она сковывает. Сразись со мной! А, боже, это опять он. Выходи на бой! В этот раз ты так легко не отделаешься. Уже третий раз. Да ты приятелей привел. Они что, все деве ягодки обед приносили? Нет. Справедливее будет, если мы выйдем на тебя сам третий. Да. Сам третий? Да, ибо ты обманул. Ты не сказал, что ты ведьмак. Идите лучше
Домой. Распитесь. Утро вечера мудреней. Это верно. Не знаю, как вы, а меня что-то в сон потянуло. Там для нас ничего нет. Вот и правильно. Вечно, приблуда. Это Новиград, а не твоя долбаная пещера. Дева-ягодка. На самом деле сюжет там примерно такой же, как в старых частях. Например, Hitman 2, Silent Assassin. Сюжет про возвращение отца Викторио и украденного генерала. Его ядеркой приходит тонкой ниточкой. Один раз так набрался. Ну да, там некоторые прям старые части тоже есть. Почти без сюжета. Но не все. Но сюжет тоже довольно вялый Ну был. вот, Сильно на нем не акцентировали. Мини-сюжет на каждой миссии был свой. Ну вот я про это и говорю, да, что там прям глобального какого-то сюжета нет. Просто вот миссии со своими целями, каким-то там мини-сюжетиком как раз, да, что там вот есть какая-то цель, чем-то он там грозит, надо вот его найти. А-ля брифинг какой-то небольшой, вступление. Эй, Седой, хочешь И все на провернуть этом. сделку века? Ну что там у тебя? Магические аксессуары, алхимические ингредиенты, эликсиры и все такое. Интересно. Ты что-то не похож на чародея. Я и не похож, и не чародей. Я просто забочусь о том, чтобы вещи несчастных сожженных попали в хорошие руки. Покажи, что у тебя есть. Сплошные раритеты по доступным Ух, сука, ты меня не видел. Ух ты! Вот это реакция. Этот низушек. Это кто такой был? Почему сбежал? А вы чё спугнули? Я хотел, может, купить у него что-то. Суп на огне остался, да-да-да, именно так. Он суп на огне оставил. Смотри, чтоб я тебя на огне не оставил, деловой. Я буду за тобой приглядывать. Пойдем. Ну-ну, приглядун. Утюг у него, чайник, чайник горит. Утюг забыл убрать. Что-то из этого. Осмотритесь. Ага. Хорошее зелье. Низушек не урал. Запах на всю улицу. Погоди. Вот управимся с колдуньями и за вас возьмемся. Я убил этого. Ты про этого? Со щитом, который к нам уже третий раз пристает со своей девой-ягодкой. Эй, Седой! Его вроде как всего 3 раза можно было встретить. Не 4, правильно ведь? Так, мини-сюжет это я читал. Новые Хитманы, все 3 части связаны с Провиденс. Вторая часть вообще про друга агента 47 из той же лаборатории. Но я во все 3 части вот эти новые не играл. И может быть что-то как раз не знаю. Прям всех подробностей, я что там, о чем там. В общем. Хороший ты мужик, что меня тогда не выдал. За это полагается тебе, приятель, скидочка. Так что, поторгуем? Угу. Ну ладно, может в этот раз нам никто не помешает. Да, тут в Новиграде и его настигает смерть. Смерть. Здравствуйте, Азель, здравствуйте. А у нас тут, представляешь, мистер Бибизян в гостях. Он же Гриша, он же Саша, которого мы давным-давно не видели.
Ни одно твое сообщение не отображается в интересных. Да, Игорь тоже уже об этом говорил, когда он был на стриме. Так, трофей суккуба, мощь знаков, сопротивление стихиям. Не, мой лучше. Еды у меня капец уже насобиралось. Был какой-то момент где-то там в Велине или где, что у меня еды наоборот почти уже не оставалось. Я думал, что придется хилиться вот этим всяким пивом и прочим. А сейчас уже наоборот. Вот после Новиграда, пока тут столько налутал, то вот еды уже прям гора. Можно наесться по полной программе. Погоди, погоди. Ну ладно. Я не глянул, что он вообще сам продает. А, всякие ресурсы. Понятно. Прощай. Я же хотела перины посушить. Так, куда дальше? Охота за младшим — это вроде сюжетка. Ну да. Это тоже сюжетка. Гвинт есть у нас. А вот это что такое? Да, Игорь уже сообщил об этом. Угу. Что ты такого Ютуба сделал? Вот мы тоже об этом задавались этим вопросом. Я вот модерил на стриме другом. Все с тобой понятно. Если у меня курточка... В последних гонках нашим гребцам сам Вивальди платил. В одном я уверена. Религиозный экстремизм до добра не доведет. Я прошу прощения. Ой, не за что извиняться, мой дорогой. Что я могу для тебя сделать? Это что, гонки на лодках? Я хочу принять участие в регате. Замечательно. Новым морякам мы всегда рады. За кого хочешь выступать? За реданцев или новиградцев? Откуда взялось такое разделение? Потому что одну команду содержат дарители из Редании, а другую наши, новиградские. Видишь ли, раньше победа была вопросом престижа. Тот, кто содержал команду, мог прославиться. Но теперь, когда родовид хочет занять город, регата — дело политическое. Ну так за какую команду ты будешь выступать? Скорее всего, новый аккаунт плюс свежая подписка. Может быть, может быть. Из этого аккаунта выхожу практически все время. Тут что-то не то с рекомендациями. Рекомендуют видосы, которые были выпущены 6 лет назад. Это все YouTube. Что-то чудит опять. Так что я выхожу из ака и смотрю видосы без ака. Ух ты. Тебе так удобнее прям. У Игоря опыт не набирается. Мы буквально вот как раз вот это все и обсуждали, когда Игорь был еще на стриме. Один в один. Вот это твое сообщение. Что у Игоря одна ситуация, у Саши вот другая ситуация, и непонятно, почему у него так, почему у другого так тоже. Интересные какие-то такие ситуации. Есть только догадки, и все. Это тоже одна из причин, почему меня долго не было. Люди не могут мирно жить. За все стримы, что я модер, мут от меня каждый, наверное, получил. К счастью, к нам такие не заходят. В основном никогда. Чтобы я кого-то прям банил или мутил, у меня такое мега редко происходит. К счастью. Я этому очень рад. Что всегда заходят нормальные, адекватные люди.
Я всегда любил Новиград. Хороший выбор. Прошу к причалу. Добрый бы из тебя вышел, проклятье. Так первого блюва. Впервые, кстати, буду участвовать в этих гонках. Внимание, внимание! Внимание, внимание! Новиградский экипаж сегодня поддерживает цех различных ремесел. Ариданский, господин Йоссарин, производитель серого мыла. Всем дарителям наша сердечная благодарность. А теперь приглашаю вас на гонки. Пусть победит сильнейший. Прошу занять места. В оригинале же вроде этих гонок вообще не было. Если я не ошибаюсь. А чё он настолько быстрее меня? У нас же одинаковые лодки. А если так? У тебя нет шанса! Да я вообще впервые это все делаю. Не бубни. О, сейчас еще утопцы. Конечно, конечно. Но у лодки хоть нет выносливости, как у плотвы. Где ты учился ходить под парусом? Ну вот из-за того, что старт был фиговый, вся гонка пошла на смарку. Что за зрелище? Захватывающее соперничество. Очень жаль, что ты не выиграл. Но у тебя еще будет шанс. Надеюсь, в следующий раз тебе повезет больше. По эту сторону Понтара. О, здравствуй, мой дорогой. Ой, здравствуй. Почему бы нет? Я впервые играл, так что не считается. Прошу к при... Хватит с меня! Нужно быть очень уверенным в себе, чтобы костер называть избавлением от грехов. Набираюсь опыта зато. Ну да. Она может в оба уха говорить. Видать, не может. Почему эти реданцы так уши режут? И сразу Хантер икс Хантер вспоминаю. Ой, и не говори. Эти гонки не видел вообще. Я все проходил на Новиграде. Это из мода. Из вырезанного контента, скорее всего, тоже. Я тоже не помню этого в оригинале. Я уже с модами играю. Прошу занять места. В том числе со всяким вырезанным контентом. Вот опять какой-то старт хреновый получился. У тебя нет шанса! А может, есть.
Может, Победа! модовый контент? Прекрасная победа! Поздравляю! Походу. Прошу, вот твоя награда. Разумеется, ее предоставили наши уважаемые дарители. Благодарю. Благодарю. Добрый бы из тебя вышел моряк. 100 крон. Регата Новиград. Рома ужина не отказывай. Ужас, мы когда в жизни перпендикулярно говорящему стоим, то не глохнем на одно ухо. Ой, меня тоже это иногда выбешивает, эти звуки в одно ухо. Так, что дальше? Тут все уровни, я смотрю. Не мои. А, вот сюда я хотел. Вот сюда. И потом вот сюда. Квест с Ламбертом еще нас ждет. Но мы в жизни штрык всяких не убиваем. Ну да. Эй, Геральт, сюда! Ты всегда гуляешь с полком нильфгардской пехоты? Всегда. Папа велел. Это для твоей же безопасности, Роза. Люди нас здесь ненавидят. И за что это? Что я им сделала? Ну, да хватит об этом. Солдат, можете идти. Но его превосходительство посол Варатре говорил, что... А мое превосходительство говорит совсем другое. Ты его не узнаешь? Это Геральт из Ривии, лучший фехтовальщик Севера. Мне с ним ничего не грозит. Ну, кругом шагом марш! Раз-два, раз-два! Наконец-то! Ну, Геральт, пойдем. Я тебе кое-что покажу. Мы условились об уроке фехтования, а не о прогулке, так что... Знаю, Геральт. Не нуди, просто иди со мной. Все в порядке. Бледный ты, как смерть. И куда мы идем? Я тебя предупреждаю. Видишь ли, я подумала, что вместо занятий в затхлом подвале мы можем пофехтовать на свежем воздухе. Поединок на мосту, как в романе. Ну, вынимай меч. У меня только серебряный и железный, а мы должны учиться на деревянных. Должны. Но приятнее всего делать то, что нельзя. Разве нет? Я не хочу тебя поранить. Лучше смотри, как бы я тебя не поранила. Ой-ой-ой. Ну, давай, Геральт, защищайся. Ты быстрый. Ай, не успел. Ау, хорошая серия. Ай-яй-яй. Я сдаюсь. Ай-яй-яй, ой-ой-ой. Да. Единственное, что ты серьезно ранил, мою гордость. Кстати, откуда у тебя взялся интерес к фехтованию? От скуки. Знакомых у меня здесь нет. Отец меня держит в ежовых рукавицах. И все время одни банкеты. Ненавижу банкеты. Ага, разговоры скучные, еда гнусная, а выпивка херовая. Вот именно. А с мечом в руках я могу хотя бы немного подвигаться. Геральт, это прям твоя коллега. Ну хорошо, так что теперь? Возвращаемся домой. Только
Геральт, я понимаю, что это немного невежливо. Извини, но у меня съехал корсет. Ты можешь ненадолго отвернуться? Он мне в кожу впивается. Ага. Я понимаю, что женщина должна следить за внешностью, но драться в корсете, он же сковывает движение. Ой. Роза! Зараза, сбежала. А если с ней что-нибудь случится, Варатра оторвет мне башку. Зараза. Она не могла уйти далеко. В той стороне 7 котов. Ну да, девчонка решила развлечься. Эльфская кровь, а? Не грустно вот так одной сидеть? А мы с приятелем можем Правда, что эльфы посесть? варят из детей суп? Шуточку какую рассказать. Галантный жест. Но благодарю покорно. Эй, Коба, слышь, как зашуршало? Наши девки так не говорят. Не, зато те, что из Нильфгарда, как раз да. Плохое местечко ты выбрала, золотко. Мы тут черных не любим. Оставь меня, неряха, убери руки! Далеко ж ты забралась от Нильфгарда, солнышко. Не знаю, вернешься ли. Это дочь посла Вар-Атре, у нее дипломатический иммунитет. Я не очень понял, что там у нее. Зато знаю наверняка, что ты снюхался с нильфами. А что тут удивляться, Лукас? Ведьмака всегда тянет к чудовищам. А с этой чудой мы еще разберемся. Кстати, автор, что там по готике? Ностальгия имеется для прохождения? Так я в оригинальную не играл. Какая там ностальгия может быть? Вот за Ведьмака ностальгия, да, сильная появилась, когда анонсировали DLC. Захотелось опять попроходить плюс для канала, плюс с модами, со всяким новым. А готику я не играл вообще ни в какую, абсолютно с ней не знаком. Плюс с Ассасина тоже вот там ностальгия была какая-то перед выходом Black Flag ремейка. Ностальгия есть, но по другим играм. Обидел девушку. Попроси у нее прощения сейчас же. Так вежливо, как только сумеешь. Простите, барышня. Простите великодушно. Веди себя хорошо, как твой приятель. Поклонись и иди проявлять свой патриотизм где-нибудь в другом месте. Лукас и Коба. Я запомню эти имена. А когда мы займем Новиград, найду их и посчитаюсь с ними. Успокойся, они в конце концов ничего тебе не сделали. Они подняли на меня руку. Этого достаточно, чтобы им эту руку отрубить. Ишь как заговорила. Только вышла в люди, и уже все, всем руки рубить. У меня после Nine Souls вайп появился перепройти Секера. Как бы и у меня такого не появилось. Какой-нибудь Souls-like тоже попроходить после Nine Souls. А то после Силксонга что-то такое бывало. Слегка. И ты удивляешься, почему местные ненавидят Нильфгард. Я думала, ты не такой, как остальные нордлинги. Что ты нас понимаешь. Наши представления о справедливости. Но теперь вижу, что ошибалась. Я думаю, тебе пора домой, самой короткой дорогой. Понимаю. Будь здоров, Геральт. Удачи на пути. Девчонка. Куплю колыбельку,
Найму красавчика на свадьбу подружки. Меняю дырявый горшок на бричку. Кто пишет эти объявления? Ведьмака ищете? Кого-нибудь, кто убьет чудовище. Ведьмак тоже подойдет. А что за чудовище? Большое, злое, гадкое, в каналах оно. Если тебе интересно, иди в имение Гарин. Спроси Ольгерда фон Эверика. Это он дал объявление. Насчет красавчика для свадьбы, это мы знаем, кто это написал. Первые ростки зла. Это DLC у нас. Это пока рано. Да дайте же вы мне все отдых, успокою. Так это ты, брат, королей порешил. Мне для храбрости нужны А три в вещи. этом велении Хорошо поесть, правда беда хорошо такая? выпить и хорошо повеселиться. Добро пожаловать в 7 котов, самую удачливую таверну в городе. У тебя кружка в Даже воздухе похмелье с зависла. нашего вина приносит удачу. Кружка в воздухе висит. Что можно поесть? Первых карты. Во-вторых, весь этот хлам скупи у меня. Ну, на Секера всегда приятно посмотреть, тем более, что там одна из лучших боевок, что я знаю. Я уже тоже в Секера 100 лет не играл. Ну, Силксонг не так сильно тянет на Секера. Но я не именно про Секера, я в целом, что после Силксонга тоже там чуть-чуть было желание какой-то Souls-like поиграть. А вот после Nine Souls может и появится тоже что-то типа этого Секера. Или чего-то другого. Это в Nine Souls вся игра на парировании устроена, там как в Секера. Угу, понятно. Вдохновение оно такое. Магию учит. Ага, я бы тоже так хотел. Кружки в воздухе, все дела. Так, давайте чуть-чуть Гвинта сегодня. Предлагаю перекинуться в карты. В Гвинт. Сегодня Гвинта у нас еще не было. Сжечь ведьму. Да-да, где там охотники за колдуньями были? Так, за Нильфгард сыграть или за Север? Давайте за Нильфгард. Чучело. Ну, спасибо. Спасибо за чучело.
ты посмотри, как он жарит. Блин, дальний бой, мне бы ближний бой. А хотя этот призывает Вильгефордс, а он как раз на ближний бой. Давай. Бэмс. Нормально. Да он прям ва-банк идет, я смотрю. Помню, как начинал играть в Гвинт с другими игроками. Это оказалось сложнее, чем я думал. В Гвинт добавили кучу разных карт непонятных, и Ведьмаке в него проще играть. Да, я в отдельный Гвинт тоже кучу часов потратил. Очень задротил в свое время. Ну, конечно, он спасовал. Ну и ладно. Надеюсь, он все свое самое сильное выкинул. Ну, конечно. Конечно. Блин, надо было Вильгефорд. Черт. Это была ошибка. Сильная ошибка. А вот это у него была ошибка. Угу. Виктория. Аннабель, моровая дева. Моровую деву мне дали. Это чудовище. Ага. Да ну! Логово Мартина, привет. Что да ну? Что такое? Вот жаль вставать рано. Сейчас бы я как завис тут. Ты будешь проходить его снова или так зашел побегать? У нас уже 7-й стрим. Конечно, буду проходить. У нас полное перепрохождение в честь анонса нового DLC. Наметилось тут относительно недавно, внезапно. Плюс еще с модами, плюс со всяким новым. Интересным. Ну да, очень жаль, что рано тебе вставать. Был бы рад твоей компании сегодня. Смотря на Ведьмак, понимаю, что вот совсем не возникает желания поиграть в него. Ты также говорил с этим. С чем? Со Звездными войнами ты также говорил. То вот смотрю я на эту игру, и что-то вообще она мне не нравится, что-то вообще пофиг на нее. У меня прям немножко как он называется, господи? Дежавю у меня. Прям дежавю с тех стримов по Звездным войнам, как ты говорил там также. Видимо, не для меня игра просто. Ну, может и такое быть тоже. Вроде как DLC совсем не новое. Я слышал, что это просто вырезанный контент, не? Я слышал, что это типа прогрев перед 4-й частью, что оно как бы должно как-то там
предысторию какую-то или как-то привязано быть к новой 4-й части, и поэтому вряд ли это какой-то вырезанный контент должен быть. Это что-то прям, наверное, должно быть новое. Про Цири прям, по идее. Что, по крайней мере, то, что я слышал. Про Цири как-то связано и как-то подталкивать, как-то прогревать нас к 4-й части. Это было бы логично, конечно. Но посмотрим, как там все выйдет, про что именно. Про что там все выйдет в итоге. А да, видимо, я только на Ассасина попадался. Ну, отлично вообще. Тогда увидимся на следующем стриме по Ведьмаку. Надеюсь, дополнения тоже будут. Конечно. Давай, хорошо, стрима тебе, я спать пойду. Давай, спокойной ночи. Надеюсь, еще увидимся. И на Ассасинах, и на Ведьмаке. Но Ведьмак хоть близкий мне по сеттингу, Скайрим-то я люблю. Ну да. Для меня это что одна, что другая игры прям. Легенды. И классики. Легендарные. Мы здесь бродяг не любим. Я по поводу объявления. Говорят, вам тут надо избавиться от какого-то чудища. А, да. Надзиратель Лунд объявление повесил. Какая-то бестия рыщет по пригородам и убивает людей. Как стемнеет, из дома выйти страшно. Я хотел бы поговорить с надзирателем. А он просителей не принимает. А чем он занимается-то? Раздает нищебродам муку и крупу по поручению городских властей. Знамо не лично. У него для этого люди есть. А сам-то он... Надзирает. Вот именно. Угу. Я, пожалуй, займусь этим чудищем. Ты лучше поспеши, кто-то за него уже взялся. А кто принял заказ? Да я не видел. Мне только сказали, что нашелся кто-то. Кто-нибудь видел чудовище своими глазами? Нет, мы только тела находили. Бестия всегда появляется ночью. Нападает только на одиночек. Когда нашли последнюю жертву? Вчера ночью Хуберта убили. Он нищий, но человек порядочный. Я позволял ему время от времени ночевать под навесом. Вон там, справа. Евстахий тело еще не забрал. Где я его нашел, там оно и лежит. Прощай. Бывай. Смотрите место преступления. Этот квест я тоже хорошо помню. Не похоже ни на Гаркайна, ни на Фледера. Из него высосали кровь. Низший вампир. Низший вампир. Похоже, тварь была ослаблена, пыталась пробраться по берегу. Я в таких играх обычно на мелочи всякие обращаю внимание. Например, вы же знаете, что тут липсинг сделан под русскую речь. Но и готики тоже так же. Прикольно. Я тоже сколько раз Ведьмак проходил, всегда старался везде все по мелочи исследовать, если иметь в виду какое-нибудь исследование, например. Вот как раз вчера или позавчера, пока вне стрима тут бегал, всякие вопросики зачищал, которые для стрима были не особо интересные бы. И вот, пока зачищал, наткнулся на какие-то встречи такие особые. Это не прям квесты какие-то были, но там прям с диалогами такие катсцены возникали. Внезапно. Некоторые прям впервые видел. Сколько раз по Новиграду бегал, сколько проходил. Но...
Некоторые моменты прям впервые встретил. Это, наверное, надо было прям какой-то определенный период игры, ни до, ни после каких-то там событий, в этот проулок зайти, например, и там ты встретишь того или иного персонажа с его каким-то делом. Это прям мега продуманные такие мелочи. Спустя столько лет все равно что-то новое встречаешь. Ну или это, может, с модами как раз добавилось, что-то вырезанное тоже. Поэтому я это впервые увидел. И такое может быть. Ламберт! Привет, Ламберт. После поговорим. Знаю. Экима. Спрячься. Я положил приманку, вампир вот-вот вернется. Что-то он совсем не удивлен нам. Прятаться и дождаться Экиму. Геральт, осторожнее, она О, сильная. уже? Хватит с тебя. Скажи, что умеешь. Я же говорил, спрячься. Как выяснилось, это было не обязательно. А говорят, что это я нарываюсь. Эх, Геральт. Так я вроде Что ты так быстро пытался едешь из Каэр спрятаться. Морхена, но я рад тебя видеть, Ламберт. Решил поохотиться в Новиграде? Тебе же здесь раньше не нравилось. И теперь не нравится. Но у меня тут кое-какие дела. Я все это время читал название как «Больной город». Вот тебе открытие. Новое название. Я обычно липсинг не замечаю, научился игнорировать. Я иногда прям совсем не обращаю на него внимания, а иногда прям замечаю. И радует, что он прям сделан под язык. Потому что когда не соответствует, то тоже иногда за это глаз зацепляется и прям неприятно немножко. Но больной тоже правильно. Церковь огня такая же конченая, как и в первой части. Согласен. Город вольный, но и больной тоже в каком-то смысле. Как с работой? Как говорил король нищих, Плохо. Был у прогнил меня сам выгодный город. контракт в Ланексетере. Позвали убить великана, а тот оказался лесным троллем и шайкой Не бандитов. гнилая роща, а сам город Шайки прогнил. бандитов? Надо же. Ну, они прилагались к троллю. Ты говоришь, у тебя здесь дело. Помощь нужна? Может и нужна. Давай об этом потом. Пойдем, заберем награду, я немного спешу. Тебе, допустим, половина. Так уж и быть, уступаю. Пойдем. Двойное название. Не такое бывает, как видите. И что? А ты как думаешь? Что? Мы сделали свою работу, пора платить. Погодите, схожу к надзирателю и принесу награду. Мы сами справимся. А ты лучше стой на посту. И то верно. Входите. Что-то промычал. Это типа Ламберт на него Аксием Мы разобрались с чудовищем в подействовал. доках и пришли за наградой. Ведьмаки? С каких пор вы путешествуете парами? Одинокого ведьмака подстерегают разные опасности. Например, бандиты. Советую сменить тон. Говори, где искать Бертрама Таулера. Кого? Поверь мне, Геральт, это важно. Мне надо кое-что разузнать. Не знаю я никакого Таулера. Берите деньги за чудовище и выметайтесь отсюда, пока я не разозлился. Где Бертрам Таулер?
Последний раз спрашиваю. Стража! Темницу их! Ламберт. И смылся. В смысле кулаками? Меч достань. С ним больше хлопот, чем с Икимой. Таулер пропал, клянусь. Остальные тоже. Я знаю только, что с Виенной. И что с Виеной? Она круглые сутки пьет у 7 котов. Ну вот видишь. Привет, Алексей. Привет, Леха. Так уж необходимо было его убивать. Да. Сейчас сюда явится еще больше стражников. Пойдем отсюда. Встретимся в 7 котах, и там я все объясню. В корчме, где сидит Виена? Ну да. Увидимся. Кстати, сделать липсинг для определенного языка довольно просто. Это делается с помощью одной программы, но она очень дорогая. Я даже не интересовался, если честно. Опять куча еды. Вот в Новиграде, конечно, да, едой можно облутаться. Целые горы. Не то, что в Велине. Что логично. Ага, с аватаркой не понял, не узнал. Он рассказывал ведь на прошлом стриме, что теперь у него свой полноценный аккаунт, а не аккаунт мамы. Теперь он у нас не Татьяна, а прям Леха, полноценный Леха. Как бы это ни звучало. Теперь самое время кое-что выяснить. Опять привыкать Зачем придется. ты убил Лунда? Что вообще происходит? К новому нику, к новой Хочешь историю аватарке. подлиннее или покороче? Давай уж, рассказывай все как есть. Был у меня товарищ. Его звали Айден. У тебя был друг? Полноценный. Очень смешно, сука. Мы познакомились, когда я принял заказ расколдовать монстра из Эландера. А Айден взялся его убить. Он был ведьмаком из школы кота. Насколько я помню, монстра все-таки убили. Да. Когда он выпустил кишки из моего заказчика, вариантов не оставалось. Кое-как я договорился с Айденом, мы объединили силы, оплату поделили пополам. Потом мы работали вместе много раз. Это был лучший человек из всех, кого я только встречал. Даже лучше Геральта. Знаешь, что ты мне нравишься, но ты даже пальца его не стоишь. Ничего себе. Прям в лицо. Унизил Геральта. Тоже мне друг. И что с ним стало? Как-то Айден принял заказ. Расколдовать дочку герцога. С самого начала в этом деле была замешана политика. И потом все слишком ненавидят школу кота. Не случайно. Ведьмаки школы кота стали по сути наемными убийцами. Айден им не был. Но так или иначе, при дворе герцога нашлись те, кто желал, чтобы расколдовать его наследницу не получилось. Отряд хорошо обученных наемников застал Айдена врасплох. И его убили. Среди убийц был и наш надзиратель. А Бертрам Таулер? Он командовал. И это он нанес смертельный удар. И что ты собираешься делать? Я расправлюсь с виновными. Прежде всего с Таулером. Надо поговорить с Виеной.
Должно быть, она уже достаточно выпила. Пойдем. Ого, биполярка. Виена? У Лёхи раздвоение личности. Чего хотите? Мы хотим повидаться с Бертрамом Таулером. Ахахаха-ха-ха-ха. А с чего бы мне вам помогать? Мой друг настроен очень решительно. Недавно он убил человека, который не захотел ему помочь добраться до Таулера. Думаешь, ты меня напугал? Да мне похрену, что со мной будет. Я ходила в банде Таулера. Только когда это было? Я выпала из обоймы. Понятия не имею, где его теперь искать. Он больше не водит дружбу со старыми товарищами. В городе, говорят, он изменился. Таулер изменился? В каком смысле? Порвал со старыми знакомыми, перестал заниматься случайными заказами. Засел в какой-то дыре и, должно быть, готовится к какому-то большому делу. Кто еще был в банде Таулера? Кроме меня? Зелиса, Хаммонд и Лунд. Ну, они разошлись кто куда. Зелиса в Тритогор, Хаммонд на Скеллиге, а Лунд... Лунд мертв. Нашла коса на камень. Ну, тогда попробуйте поболтать с Хаммондом или с Зелисой. И где искать эту Зелису? Она сорвала большой куш. Держит теперь бордель в Тритогоре. Из тех, что для богачей. Девки вытягивают из клиентов сведения, а она ими торгует. Как называется бордель? Чёрная Минутка смеха. лилия. У Зелисы всегда был плохой вкус. Правильнее будет раздвоение личности. Биполярка это другое. Ну я так и сказал. А еще, вернее сказать, просто дофига аккаунтов. У Лёхи там этих аккаунтов. Вроде он говорил их целая куча. Зачем столько ему? Зачем людям столько аккаунтов? Ладно, там 2-3 максимум. У него там их... Даже не помню сколько. Штук 10 он говорил. Или 5, или... Напомни-ка, Лёха. Нам нужны сведения о Хаммонде. Он был правой рукой 50 Таулера. оттенков Лёхи. Когда шайка распалась, вернулся на Фареры. Он оттуда родом. Теперь пиратствует. С ним, говорят, даже ярлы считаются. А ты? Расскажи про себя. Я была с белками. Потом отряд мой разбили, и я прибилась к Таулеру. Они никогда не считали меня равной. Я за 100 шагов била из лука воробья. Но для Таулера я была недостаточно хороша. Он всегда предпочитал эту хабалку Зелису. Ты участвовала в убийстве ведьмака Айдена? Может быть. Я не помню. Ты доволен? Если она ничего не знает, нам придется поговорить с Хаммондом и Зелисой. Не ищите Таулера. Если он поймет, что вы идете по его следу, то убьет вас, не моргнув глазом. Это мы еще посмотрим. А что касается тебя... Делай, что считаешь нужным, Ламберт. Я не собираюсь читать тебе мораль. Делай, что считаешь нужным. Хуже хладнокровного убийства, только лицемерие. Осведомители, стукачи, расисты! Виена, что происходит? Они пришли за мной, Варен.
Я говорила, что кто-нибудь в конце концов придет. Нестерт. Зараза. Зараза. Хорошо поесть, хорошо выпить и хорошо попить. На шутки пробила. Ты должен мне помочь, Геральт. Будет лучше, если мы разделимся. Плыви на Скеллиге и попробуй прижать Хаммонда. Я поеду в Тритогор и встречусь с Зелисой. Где потом встречаемся? В корчме нигде. Я отправляюсь. Нигде. Ну и название корчмы. Где? Где? Нигде. Встречаемся нигде. Геральт. Понятно. Ну, на Скеллиге нам еще не сегодня. День как день. Ох и страшная же харя. Страшная харя. Я как человек с биполяркой немного разбираюсь. Я отходил, просто не слышал, что ты говорил. Нашел бы работу хоть какую. Снова у меня гости ловит. Просто вспомнил Энну. Персонаж такой. Энну? Это откуда? Так, значит, с Ламбертом у нас квест пока на паузе. Вот тут что-то есть, я смотрю. Ты за это сдохнешь. Что тут происходит? Этот Дыне продавал фиштех молодым эльфам. Грязный товар, от него каждый второй умирает. Лжа. Они хотят меня убить и Лжа. ограбить. Помоги мне, умоляю. Ты продавал яд. Жаль, ты не видел, как бьется в конвульсиях и умирает молодой парень. Все эльфы ненавидят людей и мечтают о мести. Только почему я виноват в том, что ваш народ исчез? Заткнись, гнида. Надо проверить, есть у него при себе фиштех. Мы уже даже башмаки его проверили. Ничего. Ублюдок уже продал весь товар, но это не значит, что он невиновен. Ну, тут либо фигня, либо другая фигня. По классике. Энна из психоделического мультисериала на Ютубе. А, нет, тогда я такое не знаю. Просто мне показалось, что я где-то уже был знаком с этим именем, но нет. Такого не знаю. Игра еще есть по этой вселенной, бесплатная и вполне прикольная. А как называется? Продавать фиштех уже дело подлое, а за ядовитый фиштех ты должен понести кару. Нет, не дай им меня убить! Спасибо, Ватгерн, что позволил нам свершить правосудие. О май гад, Геральт Бомжар. Я это уже в 3-й раз слышу. Хватит это повторять.
Ладненько. Куда дальше? Кулаки ярости. Это поговорить с Трис. Заказ дом с привидениями. 24 уровень. Мечи и вареники тоже 24. Эти кулаки ярости повыполняем. Чуть-чуть мордобоя у нас сейчас побудет. А ей вот только любиться охота. Ничего по хозяйству не Надо бы делаешь. отвезти сыр в город. Деньги-то кончаются. Энна. Ага. Нет, все-таки не знаю такой игры. Ни мультисериала, ни игры не знаю. Ёбаный ведьмак. Поверил одной женщине. За нее я пытался... И жить не хочется. Я тебя Стражи Железный Морти. Ведьмак, ребята, он как трупоед. С виду гнусный. Трупным ядом смердит. И здорово охочен до падали. Так что убить такого или двух — это услуга всему человечеству. Да, вспомнил этого персонажа. Анимация напоминает мультик из моего детства из серии «Карусель». Про Джованни. Я Геральт. Неважно, как тебя зовут, неважно, откуда ты родом, важно, хочешь ли ты драться с капитаном Мортимером. Кто устраивает эти бои? Здесь, на Скеллиге и Велине, турниры проходят с давних пор. В каждом из этих краев свой чемпион. Чемпион Новиграда Портной. Ты его еще встретишь. Только сперва побей Мортимера. Начнем, я готов. Бой! Мордобой. Так, ну опять невидимая стена, ну конечно, иди-ка сюда. Сюда иди. На арену выйди. На арену, плиз. Ты какой мудак. Спрятался за невидимой стеной, и как мне его бить предлагают? Мега классная идея у него, да. Еще не хочет сюда идти. Охрененный бой. То ли баг, то ли что. Вроде для этой игры еще и второй эпизод делается. Первый я посмотрел прохождение, а второй уже хочу сам поиграть. Ну, почему бы и нет? Читерит. Да вообще мерзавец. Поганец. Негодяй, как говорила Элли. И сам не нападает, и прячется за этой невидимой стеной. Ну что это за фигня? Нечестно. Ты, видно, не знаешь, что делаешь. Я Геральт. Неважно. Я Геральт. Ты чемпион. Начнем, я. О, вроде теперь нормально. Да, теперь он хотя бы не стоит на месте.
другое дело. Не булка, не булка, не. Геральт из Ривии, сверх капитана Мортимера! Вот твоя награда, чемпион! Стать чемпионом непросто. Тебе придется одолеть Георга Георгиуса. Он днями напролет торчит в золотом осетре. Ну и О'Нейла. Его ты найдешь у входа в трущобы. И только после этого можно драться за титул чемпиона Новиграда. Ну, главное, чтобы они тоже не прятались за Ведьмак, невидимой стеной. ребята, он как трупоед. С виду гнусный. Трупным ядом смердит. И здорово охочен до падали. Так что убить такого или двух — это услуга всему человечеству. Да ты что? Говорит тот, кому мы только что морду набили. Так, следующий. Теперь все файтинги меня заставляют вспоминать, как я обужу подсечку монаха Форхона. Все умрут. Я не специально. Так получилось, что у нас сегодня какие побочки делаются, в том числе и мордобои. Это ж ясно, как вечный огонь. Как там идут? Меня зовут Геральт. Пат Грубер, я принимаю ставку. Ты же драться будешь? Расскажешь побольше об этих боях? В Новиграде, на островах Скеллиги и на землях Велена организуют поединки. В каждом месте свой чемпион. Однако, чтобы бороться с чемпионом, надо сначала победить других противников. Тот, кто победит чемпионов Новиграда, Скеллиги и Велена, получит почетный титул чемпиона чемпионов. А сколько игра пройдена? Ну тут процентов нет, как в том же Ассасине. К сожалению, не посмотреть прям точные проценты, сколько пройдено. Но тут игра разделена на 3 больших региона: Новиград, Велен и Скеллиги. Мы прошли пока только Велен. Вот как бы и тут думаете. Еще целый Новиград у нас тут. Много дел всяких. Плюс потом еще Скеллиги. И это я еще только основную игру беру во внимание без DLC. Кстати, для игры нарисован стол. Думаю, вы должны знать. А, для игры нарисовал стол. Для той самой игры. Я готов. Вы слышали? Поединок начинается! Наш чемпион Арчибальд О'Нейл выйдет против Геральта! Начали! Для моей. Угу. Наверное, можно поздравить. О нет. Сейчас будут шутки про столы, кажется. Иди сюда. Азаль, еще тебе надо картины нарисовать, и будет полный комплект. Столы и картины. И миллион разговоров. И тильду. Ау. Все, хватит. В смысле хватит, Геральт? Ничего не хватит. До победного. Вот так вот. И слона нарисуй. Да-да-да-да-да. И бутылки, и слонов. Новый чемпион, который только
и лесорубов. И булок. Браво, Геральт! Это был прекрасный бой! И с кем мне драться, чтобы стать лучшим в Новиграде? Тебе осталось победить Георга Георгиуса. Только легкого боя не жди. Не жду, не жду. Что мне теперь делать? Я вообще файтинги ненавижу, но For Honor мне понравился. Правда, я вообще нубас, но после того, как я научился одной комбушечке с одного персонажа, мой винрейт вырос с 24 до 65. Ну, неплохо, неплохо. Дуэли. Неплохой такой взлет. Вроде как Новиград. Жаль, слова тратить. Мастер Кройверх приветствует претендента! Геральт приветствует мастера Кройверха. Готов ли ты принять вызов и сразиться с чемпионом таверны? Там картины некуда, вид сверху в игре. Так что... Ну и что-нибудь придумай. Было бы прикольно. Такая отсылка для тех, кто в курсе. Умел бы я слонов рисовать. Хотя... Ладно, это возможно. Так. У меня идея. Я сейчас сделаю игру в Roblox Studio и добавлю туда картины и столы. Давай. Это надо, да. 100%. Обязательно. Можно подраться и с этим вашим Георгом. Внимание, внимание! Вот этот ведьмак выйдет на ресталище против чемпиона таверны Георга Георгиуса, называемого также Копром. А пока наш чемпион готовится, давай поболтаем. Поговорим о деньгах. Ты можешь порядочно заработать. Главное, слушай, что тебе говорят. Предлагаешь устроить сговор? Я не предлагаю никого обманывать. Я просто хочу сделать настоящее зрелище. Что скажешь? Сколько я получу, если сдам бой? Больше, чем если б ты его выиграл. Поцелуй меня в жопу, мастер Кройверх. Ты об этом Красавец пожалеешь. Геральт. Лучше и не скажешь. Приветствуем на ринге соперников Геральта и Георга Георгиуса по прозвищу Копер. Пусть победит сильнейший. Отбьем его как пацана! Копер! Копер! Вот это да! Ей еще! Ну давай, сука! С меня хватит. Все, хватит. Действительно хватит. Победителем в бою и новым чемпионом нашей таверны стал Геральт. Вот твоя награда. Судя по всему, ведьмак — новый претендент на бой с чемпионом Новиграда Турданом Портным. Поединок состоится за стенами города на закате. Я в городе слышал, его за стены вывезли. Так, а с тобой я в Гвинт играл? Что принести? Да, играл. Покажи мне свой.
Будь здоров. Да, неплохое, у меня даже личное достижение есть. Я довел до Лива с позором уже 5 человек. Это комбо с подсечкой вообще бесит. Чтобы ты понял, эта комбо не дает выйти из стана. Ох уж эти обузы. Обузы обузят. Но этого комбо можно просто уклониться. Я сам играл на монахе против монаха, который тоже спамил этот удар. В итоге я попался на него только в самый первый раз. И после того, как понял, что он спамит. Угу. Это когда ты знаешь, что это за абуз. Знаком с ним, собственно. А если никто не знает об этом, то они и попадаются на это. Ты, наверное, удивишься. Наши-то хотят. Арбузы. Мы ждали тебя. Уже принимаем ставки. Ты был взвешен, измерен и найден легким. В каком из миров ты мог бы меня победить? С виду чужак худосочный, но не забывайте, в Велине он одолел самого сержанта. А что, все чемпионы Новиграда были таким зазнавшимся говном, как этот эльф? Нет. Блин, вот это Геральт жарит. Знаешь, почему меня называют портным? Я раскроил немало людей. Вот этими вот руками. Я знал, что ты расскажешь какую-нибудь говенную историю. А еще я добавил в игру инвентарь. Там будут предметы и амулеты. Ну так, к слову. А вот это прикольная фича. Звучит интересно. Я пришел сюда драться с портным, так что начнем. Жители Новиграда, через минуту вы станете свидетелями знаменательного события. Перед вами Геральт из Ривии выйдет против портного. Ну-ка иди ко мне! Дядюшка Дурден сошьет тебе новую мордочку. Эх, сейчас бы Геральт опять что-нибудь сказал такое. Хорошее, было бы как раз в тему. Ну, сколько мне еще ждать? Ау. Да блин, я же нажал. Эх. Дядюшка Дурден. А теперь посмотри на себя в зеркало. Так выглядит лицо, которое сшил портной. Да будет известно всем и всюду, что победителем в поединке стал Дурден. И он сохраняет титул чемпиона Новиграда. Я тебя урою! Ни черта не согласен. Я готов. Начали! Отправляешься в путь или с нами останешься? Безопаснее, когда ты поблизости. Я же нажал опять. Что за хрень происходит? Какая-то задержка или что? Или у него удары просто такие мега резкие, что кнопка не успевает срабатывать. Сейчас обузные персы — это персонажи со щитами. Щиты, как я понял, позволяют заблокировать удар с любой стороны. Вот это абуз. А на монахе нужно учиться играть. У остальных персов обычно по 5 комбо из 3.
К сожалению, мне это ничего не говорит, конечно, потому что я за игру почти не шарю, абсолютно. Предметы чисто для мира, амулеты уже под себя. Угу. Пять комбо из 3 ударов, а у монаха 12 комбо из 6-8 ударов. Ну да, там посолиднее. Можно развернуться. Какие же они кринж-челы. Ага. Да я ж нажал. Вот-вот. Так, что мы грузимся 100 лет, я не понял. С ноги ему! Чё опять с ФПС? Ты слышал когда-нибудь легенды о Вот Чего у ты тебя здесь белый, ищешь? как у серого Знакомец. Не нервируй. Я хочу еще раз. Я неожиданно понял, что у меня перестал работать Steam без VPN. Что-то изменилось, пока я спал? В плане. Где что изменилось? В Steam? Или ты о чем? У меня без VPN все нормально. У меня тоже вот на днях что-то такое возникло, что и Twitch без VPN почему-то не работал. У меня. Что удивительно, что у меня VPN вообще никогда ни для чего не нужен был. А тут внезапно что-то случилось на один день, главное. На следующий день все починилось, но один день прям что-то странное происходило. Я готов. Начали! Ну, сколько мне еще ждать? Что с камерой еще творится? Что, драться расхотелось? Зараза! Собака. А теперь... Да, переменить окружение. Я хочу еще раз. Я готов. Начали! Только кучу денег трачу. Ну опять я же нажал. Ну опять! Что за хрень, блин, с этими задержками и этими ударами. Но прям не должно так работать, я уверен. Да, пора переменить Чего окружение. ты здесь ищешь, незнакомец? Я хочу... Я готов. Срабатывает вообще не тогда, когда я нажимаю, как будто бы. Впрочем, ты не боишься. Ты хоть раз с ведьмаком дрался?
Не стоит! Ох. А теперь... Слышал когда-нибудь легенды? Я хочу... Я готов. Начали! У него есть некоторые удары, которые прям В лесу оставаться. мега резкие, от которых прям вообще не уклониться. Это если прям впритык к нему стоят по ходу. Вот есть некоторые с замахом. Вот эти. Есть некоторые прям мега резкие. Ну давай! Иди сюда. Ну вот этот удар. Блин. Наконец-то. Скотина. Дурден больше не чемпион! С этой минуты титул принадлежит Геральту! А если хочешь еще кому-нибудь рыло начистить, в Велине и на Скеллиге тоже найдутся мастера кулаки почесать. В Велине я уже разобрался. Этот теперь тоже. Опять дождь разошелся. О! Покажи, что... Так, что я там пропустил? Играешь еще? Лёха-ха, ну как видишь. Только Роблокса заблокировали у нас, слышал. Но я вообще не шарю. Что там у вас? Но у меня не работает магазин в Steam без VPN. Друзья не загружаются без VPN. Об этом я тоже не знал, не слышал. Опять Роскомнадзор. Что-то намудрило, наверное. Роскомнадзор тян. Но Steam тоже может наделать делов. Им это невыгодно, но санкции свои дела делают. Может быть и такое. Так, арбалет. Такой же. Слишком много, у него столько нет. Бывай. Бывай. Опять дождь разошелся. Все, кулаки в Новиграде у нас пройдены.
Отлично. Что дальше? Мечи и вареники дальше? Или заказ? Дом с привидениями. Го заказ. Го. Домой успеть. Люмпин пролетарий. Да. Граф Курт Диссерт? Ты по поводу объявления? Ты хотел нанять ведьмака? Да, но никакого попало проходимца. Об этих психопатах из школы кота такие слухи ходят. А ты к какой школе принадлежишь? К школе волка. А, да, хорошая школа. Знавал я одного ведьмака оттуда. Угу. Варрава. Нет, как-то на «В». В общем, неважно. Перейдем к делу. Недавно я приобрел имение к востоку от Новиграда. За бесценок. Потому что прежний владелец, чародей, сгорел на костре месяц тому назад. А теперь я выяснил, что дом, вроде как с привидениями. Понятно, почему такая спешка. Я-то ни в каких духов не верю. Но мои люди говорят, что по ночам здание трясется так, что штукатурка сыплется и даже земля движется. Можно с этим что-нибудь сделать? А мне вот Скамер написал в Стиме. Они вообще не понимают, что если у них наиграно 9 часов КС, то они обязаны были получить достижение за вход в игру. Ну да, вот и спалились. А там есть такое достижение, да? Я просто не шарю. КС вообще никогда не играл. Если есть, то да, вот они и спалились на этом. Видимо, не понимают, но поэтому так можно определить реального человека. Ну да. Сопряжение все-таки. Оно самое. Сперва обсудим мое вознаграждение. Я извиняюсь. Ты еще за работу не взялся, а уже говоришь о награде? Да, сэр. Я хочу убедиться, что это дело стоит моего времени. Вы на него посмотрите. Приехал такой в Новиград и сразу убедиться хочет. Ну ладно. И сколько, по-твоему, это будет стоить? Ай, все как всегда. Обычные крестьяне или обычные жители какие-то не особо выделываются, просто там чуть-чуть торгуются и все, как, собственно, как в реальности, и которые побогаче сразу начинают претензии все вот эти вот, за любую монетку будут душиться. Едят. Я могу это проверить. Как туда попасть? К имению примыкает сад. Да и сам дом узнать несложно. У него все стены в трещинах. Вот тебе ключ. Удачи. Люмпин пролетарий. Ой, это далеко, я смотрю. О, да, не, это слишком далеко. Этот заказ, походу, нам пока рано. Я в тех местах еще пока не бывал даже. Значит, давайте мечи и вареники. Это сюжетка. Это сюжетка. Хотя гвинт можно еще. Давайте, может, лучше гвинт. А то у нас сегодня только один бой в гвинте был и все. На прошлом стриме у нас этого гвинта было прям полно. А сегодня наоборот. Этого гвинта прям совсем мало. Тем более уникальные карты можно выиграть. Чем раньше, тем лучше. PS2 только одно достижение, заход в игру. А, ну вот я не шарю.
Целое одно достижение. Так, тут, по-моему, где-то телепорт должен быть. Да, вот. Мост Святого Григора. Или Григора. Так, не сюда. В эту дверь. Надеюсь. Да ты зверь. Белый волк, добро пожаловать в Пассифлору. Да ты, вижу, меня не узнаешь. Мое почтение. Ничего страшного. Когда мы последний раз виделись, наверное, я по-другому смотрелась. Это было... Давно это было. Вы тогда с Лютиком пришли и 2 низушками. Ну и смеху было с этими мальцами. До сих пор вспоминаем. С того времени все тут так и работают? Куда там? В нашем деле все быстро меняется. Толстая Берта вышла за купца. Элла открыла свое дело. А Вишенка в святилище. Это все молится. Только я тут и осталась. Ну так что, позвать девочек? Помни только, это заведение культурное. С лапами сразу не лезь. Девушки у нас с образованием. С ними и поговорить можно, если есть желание. Я бы хотел кое-что купить. Так, еда, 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 много еды и карточки. Ну и гвинт. Интересно, ты играешь в гвинт? Конечно. Только на высокие ставки, разумеется. В сущности, без риска эта игра была бы чудовищно скучна. Хочешь сыграть партию? Да, пожалуй. Давай. Ну, поехали. Неплохо. Вот куда поступают после ПТУ. Все ясно. Я помню, месяцев 6-7 назад переигрывал в Assassin 2. Но не смог доиграть, так как игра уж... Ну, очень легкая. В нее можно одним пальцем играть. И все пройдется. Ну да, есть такое. Из-за этого скуку навеивает. Там вот на прошлом стриме один товарищ, который донатил, как раз спрашивал, что он бы зашел как раз на 2-й вот этот Ассасин, 1-й, ну или в целом какую-то часть про Эцу. А я вот кроме вот этих 3, которые мы вот сейчас планируем проходить, вот 3-ю прошли, Изгой и Black Flag, кроме них пока, наверное, никакие не планирую в ближайшее время. Потому что это было бы слишком дофига ассасинов на данный момент. Может, спустя какой-то перерыв, может, я и вернусь к ним. И как раз, если и вернусь, то как раз это будет серия про Эцу, скорее всего. Ну или Синдикат какой-нибудь. Что-то из этого. Тоже можно было бы поностальгировать.
Блин, я забыл опять про эту способность Нильфгарда. Ладно, надеюсь, меня это не доведет до проигрыша. Ну, конечно. Походу доведет. Хотя... Начинается. Миллион шпионов. Нет, победа. Все-таки. С кучей ошибок, но все равно победа. Не понимаю, как это можно проиграть. Что ж, карта теперь твоя. Не знаешь, с кем бы мне еще сыграть на редкие карты? В Новиграде славится коллекция Сиги Ройвена. Ты просто обязан с ним сыграть. Это нам надо по сюжетке, чтобы до него добраться. Ардаль Аэбдаги, новый лидер. Впечатляет. Все, Гвинт в Новиграде закончен. И Итлина Айгиль. Прям две карты мне дали. И лидера, и карту. А, Ардаль это не лидер? Легендарная карта. Прикольно. Этлина это как раз лидер для Скайтейли. Все. Все, разобрались. Тогда тут все. Высокие ставки. Так это еще Гвинт есть, алло. Чего вы меня обманываете? Больше Гвинта. Да? Для этого, думаю, лучше всего моды скачать на усложнение, ибо сейчас играется никак. Может быть. За вторую часть я вот не узнавал, какие там есть моды. На что. Может, когда доберемся, может, и как раз разберусь с этим. Кстати, забавную вещь увидел. Так как For Honor от юбиков, там есть скины. А она от юбиков? Вот это я даже не знал. Скин Яски на мужика и скин девчонки ГГ из японского ассасина. На другого персонажа. Коллаборация. Пожалуй, единственная нормальная игра от юбиков, скорее всего. Потому что она очень древняя. Ей 10 лет. Ничего, до сих пор на нее выходят всякие обновления? Или уже нет? Сын депутата играет карты. Осуждаем. Я слышал, здесь в игре высокие ставки. Сперва нужно, чтобы было чем играть. Пусть он покажет карты. Карты в порядке. Отступительный взнос имеется? 1000. Есть. Имеется. Ну хорошо. Пусть назовет имя, тогда и получит вступительный билет. Геральт из Ривии. Герард из Ривии. Игра скоро начнется, но сперва
мы должны избавиться от сброда. Пусть подождет. Только участники турнира. Остальные все вон. Ждем послезавтра. Вот значит как. Геральт из Ривии. А я уже думала, турнир будет ужасно скучным. Обыгрывать фермеров, уличных громил и фальшивых аристократов меня не слишком радует. Мы знакомы? Скажем, у нас есть общие знакомые. Я слышала о тебе много хорошего. С подробностями. В подобном месте довольно тревожная рекомендация. Как тебя зовут? Саха. А дальше? Или, может, ты сразу скажешь, как тебя зовут на самом деле? В подобном месте можно ограничиться Сахой. Вижу, ты знаешь всю компанию. Часто бываешь в Пассифлоре? Ну, бываю. Не припомню всех игроков, но... Это Патрик Лещина. Эти трое никогда от него не отходят. Я знавал человека, который нанимал зариканских воительниц для охраны. Но у этих должно быть... Другие таланты. Этот низушек Бернард Тули, хуторянин. Уверяет, что играет для удовольствия, но ведь каждый хочет выиграть, правда? А с этим поосторожней. Он не особенно уважает таких, как ты. Что само по себе забавно, Финиас сам полуэльф. Ну, о графе Тибальте ты, думаю, слышал? В конце концов, это он, устроитель турнира. Нет, не слышал. Говорят, он сказочно богат. Не знаю, сколько в этом правды, но на графский титул денег хватило. Еще увидимся. Попробуй перед турниром поговорить с другими игроками. Нам все равно ждать графа Тибальта. Да, недавно коллаба с этой игрой, как она называется, про маньяков. С ДБД. Ага. Как громко. Ай-яй-яй, такое детям показывать. Игра вообще-то 18+, так что все дети покинули чат прочно. Котик, как я тебе? В игру ничего не добавляют, как я понял. Меняют мету, ребаланс и все такое. Ну, хотя бы такое. В таких играх это тоже очень нужно. Я бы сказал, важнее всего это даже. Вспоминая Гвинт тот самый, отдельный, который я играл в свое время очень много. Там с метой и с этими ребалансами постоянно всякие проблемы были. Каждым патчем всякая новая имба появлялась, которая куда сильнее всего остального. Играбельные прям были 1,5 колоды какие-то нормальные. И все на этом. Каждый патч одно повторялось. Только менялось с одной на другую. Глазища у тебя змеиные, а язык? Что за Ривия? Это место существует какой-нибудь из игр? На самом деле Геральт вообще не из Ривии. На самом деле это просто титул, который королева Мэва ему подарила. Этот момент, я помню, и в сериале был, и этот момент в отдельной игре к Гвинту, которая как раз была приурочена. Называлась Тронбрейкер вроде бы. Там тоже мы как раз за королеву Мэву играем, и там тоже этот момент был. Посвящение, где она прям дает титул Геральду этот и посвящает его. Теперь ты не просто Геральт, теперь ты Геральт из Ривии. Там как раз все происходило в Ривии вроде бы. Она ведь королева Ривии и Лирии, все дела. И что-то он там сделал, что она его так отблагодарила за помощь чем-то там. И вот так появился этот
титул, это прозвище. Глазища у тебя змеиные, а язык... А по факту, да, по факту Геральт вообще родом не из Ривии. У тебя вульгарность написана на лице. По лору подсказали придумать себе город, типа из Ривии. Куда спешишь, удалец? На самом деле я сам не знаю, откуда он изначально прям родился, где жил. И вообще про детство Геральта я почти ничего не знаю. Я так книг не читал, к сожалению. Если там вообще что-то было про его детство. То родители, как он стал ведьмаком, собственно. Из Новосибирска. Канон. Было бы забавно. Все дороги ведут в Пассифлору. И снова здравствуйте. Давно не виделись. Как взгляну на тебя, начинаю жалеть, что я отошла от дела. Ну блин, был бы ближе к Омску. Так, у тебя ничего нет интересного? Бывай. Чего? Вообще с ним надо было поговорить, а не с ней. Ты часто участвуешь в турнирах? А что? Хочешь пощупать меня, как девку перед трахом? Может, тебе еще карты показать или членом помахать? Я увижу твои карты, когда мы будем играть. Так высоко, мутант, ты вряд ли заберешься. Я здесь тоже новичок. Кажется, пока собрал этот вступительный взнос, 100 лет прошло. На шампиньонах быстро не заработаешь. Ты действительно хуторянин? А что, не похож? У меня хозяйство за городом. Целыми днями сидел бы и смотрел, как они растут. А что с запахом? С каким запахом? Ну, шампиньоны шампиньонами, а иногда нужно и в город вырваться. Моя хозяйка сейчас же вплачь, что меня тут в Новиграде прибьют. Ай-яй, Гортензия, такая оказия, лучшие игроки, самые редкие карты. Ну тут уж пришлось и меня отпустить. Удачи. Взаимно. О, вот он истинный дух игры. Зато этот полуэльф, он там уже давно ест меня глазами. Прошу простить, я должен сосредоточиться перед игрой. Ахахахахаха. Да я уже понял. Да я уж вижу. Мне от этого пользы будет больше, чем тебе от разговоров с Сахой. На твоем месте я был бы с ней осторожней. Приветствую всех на закрытом турнире игры в Гвинт. Под словом «закрытый» я подразумеваю не только элитарный характер самого мероприятия. Каждый, кто покинет стены Пассифлоры до окончания игры, будет дисквалифицирован. Это правило номер 1. Правило номер 2, 3 и 4. Никаких скандалов, нечистой игры и магических фокусов. Играем на золотые фигурки. Победитель получает все, а также денежную награду в 9 раз превышающую вступительный взнос. Как легко посчитать, заявлено 9 игроков. Турнир пройдет в 3 круга. Финалист сыграет со мной. Пары соперников определит жребий. Прошу зачитать состав первого тура. Финес и Тим Узел, Патрик Лисина и Харальд Пиропых, Гервальд из Риви и Бернард Тулле. Ха! Вот оно как вышло. Брамбл Фрунтенштрах и Фрунтенштрах. Мадам Саха. Великолепно. Желаю всем приятной игры.
Погнали. Наконец-то! Теперь-то будет что рассказать Гортензии и детям. Начали! Так, рисковать не будем, идем сразу со своей самой лучшей колоды. Вроде бы самой лучшей. И надеемся на удачу, конечно же, тоже. Или взять Нильфгард. Тут уже тоже у нас неплохая колода собралась, я смотрю. Местами даже лучше, наверное. Давайте. Блин, опять я первый ход. Ненавижу первый ход. Два чучела. Думаю, одного хватит. Кстати, после игр по книгам лучше не читать оригиналы. После игр Метро 2033 читать книгу по Метро было грустно. Артём в игре такой нытик и немощь. Мухантер всю катку вытащил первой книги. Он в книге тоже молчун, который ни слова не говорит. Или в игре он умеет говорить? Отвлекся и первым сообщением вижу, Артём такой нытик и немощь. Немного испугался. Понимаю. Хорошее начало. Шпионы в бой. Такой кайф было в игру играть, когда ко мне по имени обращаются в игре. Да, было весело. Два 0. Да 2-0. Поздравляю! Досадно, конечно, вылететь из первого круга. Но это ж просто игра. Главное, хорошо развлечься. Следующий. Король Хенсель. Ну как первая игра? Неплохо. Я видел, ты тоже выиграла. Мне показалось, что мой соперник был пьян. У него были совсем неплохие карты, но... Наверное, он не мог на них сосредоточиться. Может, закончим этот разговор наедине? У меня есть одно предложение. Встретимся на террасе наверху. Хорошо. Этот такой красавец, Хорошо. что и сам себя обслужить боится.
Я создана для любви. Нет, в книге он только и делает, что говорит. Он больше в книге ничего не может, кроме как говорить. И заняться нечем. Какой там? Он за все 3 книги убил только одного человека, и то случайно. Это был Фриц, который его поймал. На всякий случай осуждаем. После этого он еще полкниги ныл на эту тему и трясся. На. Такое себе. Звучит так себе. Наконец-то мы одни. Вторая книга вообще, считай, про Хантера была. Так о чем ты хотела поговорить? Победитель турнира получит целую кучу денег. Не знаю, как ты, а я бы предпочла убедиться, что они попадут в хорошие руки. И я бы не стала рассчитывать на везение. Лучше просто вынести их отсюда как-нибудь потише, не беспокоя остальных. Не этого я ожидал. То есть ты не производила впечатления... Воровки? Разумеется. Я же не занимаюсь этим каждый день, поэтому мне и нужна помощь. Почему ты пришла с этим ко мне? Я слышала, что Геральт из Ривии никогда не оставит женщину в нужде. А я женщина, которой очень нужны деньги. Ну, От кого ты конечно. это слышала? От Фрингильи Вига. Она рассказывала о ваших приключениях в Баклере. Ого. И, как я поняла, на тебя можно рассчитывать. Неожиданно. В правом деле. Ну хорошо, допустим, я тебе помогу. Я, разумеется, поделюсь деньгами с тобой. А что, если я выиграю турнир? Тогда у меня к тебе будет другое предложение. Какой у нас план? Когда будет надо, я все скажу. Пока что просто будь начеку. А если вылетишь из турнира, просто побудь здесь до конца. Увидишь, оно того стоит. Все это звучит несколько загадочно, но допустим. Замечательно. В таком случае вернемся к остальным игрокам. С удовольствием. Я книги не читал, и для меня Хантер это просто чел, который был, да всплыл. Я тоже не читал. Для меня это тоже был чел, который в начале игры там появился на пару минуточек, и потом из него сделали какого-то главного злодея, походу, в новой части. Все, больше я о нем ничего не знаю. Начинается второй раунд. Попрошу внимания. На самом деле Хантер в оригинале что-то типа Думга и Мастера Чихо. Вот настолько он жесткий. Думгая. Финес и Харальд Дерапых. Желаю приятной игры, и пусть судьба вам благоприятствует. Что-то в игре он просто как-то помер тогда. По-моему, он не помер, он просто пропал. И нам там толком никак и не объяснили это. Просто, мол, исчез. Куда-то ушел и исчез, и все. И все думают, что он помер. Лучше не найдешь. Легкие победы меня не радуют. Я рассержусь, если ты будешь поддаваться. Я и не собираюсь. Очень мне интересно то другое предложение. Второй раунд. Так, тут у нас новый лидер теперь. Но я все еще хочу на Нильфгарде, наверное, пока что попробовать. В этот раз колода, точнее рука, довольно такая себе. В прошлый раз была куда лучше. Ну, хотя бы у меня второй ход в этот раз. Ну и чучел нет, когда они как раз нужны. Как в прошлый раз. О. Ну да. Вот сейчас бы чучело. О, как пригодились.
Ну, началось. Закидал шпионами. Охренеть. А тебе что, все шпионы в одну руку пришли? О, ужас, шпики против шпиков. Не, что-то у него куда больше шпиков, у меня только один был. Или два, у него еще и чучело было. Слишком у него все хорошо вышло, у нее то есть. Ой, а у меня колода в руку выпала такая себе, мягко говоря. Золотая же не считается. Ну все, это поражение, походу. Ага. Хотя... Что лидер делает? Дальнего боя. Понял. Еще у него там казнь есть. Все. Итак, момент истины. 30. 44. Я победил. Что же, надеюсь, судьба и дальше будет на твоей стороне. Господа, третий круг. Страсти накаляются. Победитель этого тура будет играть в финале с самим графом Тибальтом. Финес и Герхард из Риви. С мутантом играть не буду. Должен ли я понимать, что вы отдаете партию? Хорошо. В таком случае... Ничего я не отдаю. Я просто раздавлю его, как клопа. Желаю удачной игры. И прошу помнить о правилах турнира. Никакой магии и никаких скандалов. Салам, бро. Удачной игры, держи лайкос. Благодарю за пожелание и за лайкос. Ладно, пойду я. Что это было? Кто-то мяукнул мне в одно ухо. Ладно, пойду я, пока слишком светло не стало. Уже светлеет у тебя? Доброе утро тогда. Удачи и тебе, удачи. Спасибо, что был. Да, 3 ночи. 3 ночи уже светлеет у тебя? О, теперь у меня есть Ян Кальвист. Берем. О, теперь у меня куча чучел. Правда, против меня уже, скорее всего, враг, у которого не будет шпионов. И эти чучела могут не пригодиться. Рука опять какая-то такая себе выпала. О, хорошая карта пришла. Да-да, в 4 уже светло. Капец как.
Спокойной ночи. Спокойного утра тогда уж. Если ты спать, конечно, пойдешь. Так, будем душить или нет? Ну а что лидер делает? Перемещайте ловких юнитов в тот допустимый ряд, который максимизирует их силу. Странный лидер. Я, наверное, тоже пойду спать. Всем удачи. И тебе тогда тоже спокойной ночи. Стрим уже 4 часа идет, я смотрю. Может быть, мы тоже скоро будем заканчивать. Не прямо сейчас, конечно. Но через какое-то время, скорее всего. Дальний бой, хорошо. Ближний бой, хорошо. Вот это очень плохо. Мега плохо. Хотя, чё я тут переживал? Мутант жульничал. Я тебе эти твои дьявольские глазища пальцами выдавлю. Проигрывать надо уметь. 27 уровень. Думал, мне хватило на сегодня мордобоев. Пора заканчивать. Согласен, Геральт. Туда его. Поздравляю вас с победой. Прекрасный стиль. И с этой второй победой также. Я думал позвать стражников, но... Но я решил все сам. Приглашаю вас на финальную партию. Признаюсь, я и не ожидал такого результата и поставил весьма солидную сумму на другого игрока. Можно было догадаться, что здесь ведут больше, чем одну игру. Пока я отходил покурить, все ушли. Чё ты там мяукаешь мне в ухо? Да, вот так вот. Все уже ушли, все разбежались. Хотя мне на ютубе все еще показывает 7 зрителей. Где эти 7 зрителей? Люди, вы где? Начнем. Финал. Финальная партия. Начнем. Опять я первый. Так, в этот раз чудище против нас. Разнообразие.
Хорошо, один шпион заменил другой. Только этот получше уже. Неплохо. Корова. Вау. Вот это да. Ну давай догоняй. Со своей коровой. Накер. Корову убрал. И опять поставил. Что ты делаешь? Что он делает? Он какую-то фигню сделал. Я играл чисто нильфами через шпионов и чучело. И у меня такое часто бывало. Так, блин, я не помню, у меня есть второй Ведьмак вот этот? Вроде есть. А, их даже 3 прям. Тогда тем более хорошо. Боялся как бы одним ходом его догнать. Так, у меня 8 карт, у него 4 карты. Мне кажется, тут все решено. И дождь. Вау. Что-то это не похоже на финальный бой. Что-то он там в первом раунде фигню какую-то вообще сделал с этой коровой своей. Превосходная игра. С удовольствием вручаю вам награду. Вор! Деньги украдены! Стражника зарезали! Что? Как это возможно? Денег никто не касался. Всех, кто выходил, мы проверяли. Надо обыскать здание. Каждый, кто пройдет проверку, может уходить. Это не я. Можешь даже не спрашивать. Я так и подумал. Такого я не ожидала, но наш уговор остается в силе. Попробуем отыскать деньги вместе. Согласен. С чего начнем? Поднимемся наверх. Подожди. Низушек козлина. Угу. Видать, он непростой хуторянин. Этот ведьмак хороший знакомый капитана Хансена. Как За трындел. небольшую плату он может осмотреть место преступления. За плату? Но ведь... Разумеется, мы рассчитаемся с самим капитаном. Как он после ранения? Ему уже лучше? Ну, я слышал, что да. Рада это слышать. В таком случае мы пойдем наверх. Лапшу на уши вешает. Мастерски. Милостивая госпожа, если вы увидитесь с капитаном, будьте так любезны упомянуть... Это все, мой любезный. Ты можешь идти. Ведьмаку нужны абсолютная тишина и покой. Ну еще бы. Да, и благовоние не забудьте запалить. Неплохо у тебя вышло. Ты правда знаешь этого? Вдобавок к тишине и Да, покою. ужасный человек.
Ну, принимайся за работу. Раны нанесены под странным углом, но очень профессионально. Под каким углом? Углом для низкого роста, например? Похоже, что-то тяжелое двигали в сторону террасы. И что? Тут ничего нет? Или мне прыгать предлагаешь? А, во. Арбалетный болт. Кто-то привязал к нему кусок веревки. Она явно отрезана. Может, вор спустил на этой веревке мешок с деньгами? Тогда у него должен был быть сообщник, который ждал на улице. Внизу что-то есть, но отсюда не разглядишь. Это сделал кто-то из участников турнира. Он спустил деньги на веревке, а после спокойно прошел мимо стражников. Этот кто-то хорошо подготовился. Ты сумеешь его выследить? Еще не знаю. Посмотрим, может, на улице остались какие-то следы. Пойдем. Точно такая же, как та, что привязана к арбалетному болту. Надо здесь осмотреться. Откуда этот запах здесь? Корица. Странно. Я ничего не чувствую. Кстати, корицу я обожаю. Например, булочки с корицей, мои любимые. Одна из моих любимых приправ. Везде. Он слишком спешил и потерял вот это. Должно быть, выпало из повозки. Откуда ты знаешь, что это потерял вор? Под свертками лежит арбалет. Меня так и разбирает вспомнить какую-нибудь шутку насчет острых приправ. Но я воздержусь. Ценю. Я уже видела этот цеховой знак. Эта компания торгует приправами из Зерикании. У них склад в доках. Он с этой стороны порта, дальше всех к северу. Встретимся на месте, хорошо? Договорились. Блин, там телепорта нет рядом нигде. Странно, по идее ведь должен быть ближайший от рынка только. Так, еще карты надо глянуть, какие я там понавыигрывал вообще. Так, Нильфгард, тут ничего, тут только лидер. Север. Ничего, тоже только лидер. Я что, только лидеров повыигрывал? Ну, походу, да. Угу. Ясно. Не откладывай на завтра, купи сегодня. Я вот обожаю лимон. Лимонный сок, любые напитки. Куда это уместно. Лимонную кислоту тоже везде. Каждый салат. А лимонную цедру. У меня вот с корицей такая ситуация, у тебя вот с лимоном. Только лимон? А может лайм? Да нет же, ты. Лайм, апельсин. Там же так у тебя не работает, только именно лимон. Чего вы ко мне прицепились?
Откуда вообще взялись? Мастер, не помог бы ты добрым людям? А то нам как раз на кружечку не хватает. Кружечку? Как-никак по ремеслу коллеги. Вы же мастер-ведьмак? Нет? А мы оба мясники. Вы рубите, и мы рубим. А ты рубите отсюда. Платят больше. Им ведь и целые деревни скидываются. И богачи грошей не жалеют. Что-то мне попадались злые богачи и неправильные деревни. Ну не заставляй себя упрашивать. Мастер, ведьмаки всяко людям в беде помогают. Мне кажется, вы устали. Вам, наверное, уже пора домой. И правда что? Мы уже 2 дня так пьем. Да. Дело, ты говоришь, мастер. Пора домой. Пора. Пора. Не, только лимон. Остальные цитрусы мне не очень нравятся. Блин, как мне надоели вот эти постоянные звуки мерзкие, которые они издают. То кто-то что-то где-то там кряхтит, то где-то ржет, как больной какой-то, то кряхтят, то кашляют, то чихают, то что-то там хрюкают, блин, то харкают. Внутри 6. Дверь я открыть не смогла. Значит, найдем другой путь. Красавица. Оска, теперь чувствуешь, как пахнет корицей? Ага, значит, склад тот самый. Закрыто. Закрыто. Попробуем войти здесь. Давай вперед. Открыто. Сейчас же уезжаем из города. Все готово? Так, никто никуда не поедет. Который из них Гортензия? Тот высокий. Игра окончена, Тулли. Отдавай деньги. Игра, вот именно. Я наблюдал за тобой с самого начала, но думал, если ты меня выследишь, то придешь одна. Ты уже рассказала ему, кто ты, нет? А он наверняка с удовольствием послушает. Говори. Говори, или я велю переломать тебе пальцы. Что происходит? Все очень просто. Мадам Саха проглотила сказочку про разводчика шампиньонов, как пеликан-кирпич. Я думал, она будет мудрее. Ну так как? Ты сама скажешь, на кого шпионишь в Новиграде? Или хочешь это прокричать? Отойди от нее. Попридержите кто-нибудь ведьмака и поставьте его так, чтобы ему было хорошо видно. Ну попробуй. Ну что ж, как угодно. Горите! Красиво горите.
Славная работа. Я его не подозревала, а он-то меня, наверное, давно раскусил. Низушки бывают непредсказуемы. Во всяком случае, у нас получилось. А теперь насчет того, чтобы поделить деньги. Вот именно. А что за предложение должно было убедить меня с тобой поделиться? Уже не важно. Нашли мы деньги вместе, а поэтому поделим их пополам. Знаешь что? Приглашаю тебя на ужин в Зимородок. Надо отпраздновать мой последний день в Новиграде. Возвращаешься в Нильфгаард? И для этого тебе нужны были деньги? Вижу, ты догадался. У тебя все-таки остался выговор. Ну что же, значит, придется переквалифицироваться. В Новиграде я все равно провалилась. Эх. А кем ты была до того, как стать шпионом? Уже и не помню. Но, кстати, можешь звать меня Контореллой. Это твое настоящее имя? Ну, почти. С удовольствием. И оказалось, что это там можно было бы этот склад пролутать. Ну надо неплохо же. так. Попросил, чтобы я Ну, ладно. снова Сколько мне там встретился с дали? ним в доме 4500? Очень интересно. Может, ты расскажешь конец этой истории наверху? Хорошая мысль. Ой, чувствую, что сейчас все эти 4500 как пришли, так и уйдут. Испарятся сами собой, конечно же. Исчезла. Ушла, не попрощавшись. А деньги? Геральт, прости, что уезжаю, не простившись, но ты так сладко спишь. Угу. То есть она не украла деньги? Да ладно. Не может быть. Не, деньги при мне. Чудеса. Эликсиры, кстати. О, вот это надо первым делом. Что это? Ребис. И... Квибрит. Непотребство смотрим, так значит? Эх, а я думал, что у тебя как раз тоже перекур в это время совпадет так красиво, но нет, не совпало, значит. Спалился, получается.
Еще прибрит, да? Не, ребис еще. Все. Чуть-чуть улучшились. Новые зелья. Все, с Гвинтом мы тоже разобрались. Квесты пройдены, новые карты получены и куча денег тоже получено. Замечательно. Тарарирара. Тарарирара. так набрался. Стоит Ох, намокся я за свою жизнь. Итак, сделаем ли еще что-то сегодня или хватит? Сюжетку и Трис мы оставляем на следующий раз. Что у нас тогда еще останется? Ну, либо вот сюда, за снаряжением, но это я лучше вне стрима сделаю, либо мечи и вареники только остались. Только мечи и вареники. Не, у меня редко перекуры бывают. Я сейчас на фоне тебя просто оставил, играю в Хитмана. Ну и сейчас, наверное, буду закругляться. Мне все равно. Может, эти мечи и вареники тоже на следующий раз тогда оставлю. То у меня уже сколько? Без 15 час ночи. Проклятье! В следующем стриме как раз сюжеткой займемся новиградской. И то, что у нас там осталось, доделаем. Может, начнем как раз с этих мечей и вареников. Наверное, да, так и сделаем. Сохраняемся. Ох, скверно. То стрим почти 5 часов идет. Уже все ушли спать. Думаю, и мне пора. Так, что все на этом? Почему-то большинство людей его просто сюжет пробежали, а я закрываю его на 100%. Ты про Хитмана? По крайней мере, то, что могу. Не могу получить весь контент из-за заветных слов. Ой, извините. Понимаю.